Satiputra Atrasurupam Rupam Tasakacha Puri Puri Mathurim शिखर स्नेह स्मरली मनोहर राधे कृष्ण कुमार कृपा दे सुप्रिय चाय की कुरु कुरु तवै वस्मि नाजवा में तया बना जीविक्याय देवी तम नयवाम चरातिकम First of all, I offer my sustained Dandavat to Puspanjali, my heart like flowers thousands and thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Nityalila Pravishta Om Vishnupada, Ashtotarasatasisimad, Rupanugacharivarya, Sila Bhakti Vedanta Narayana Госпану. Прежде всего я предлагаю свой шаштанг Дандават Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя. Нитя Лилы Правишты Ом Вишнупад Аштотарашата Шри Рупа Нугачарья Вари Шилы Бхакти Веданты Нарайны Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev, and to Srila Prabhupada and to all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи дандават пранамы лотосных стоп моего Парампуру Дева Шрилы Прабхупады и всей Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all disabled Vaishnavas and Vaishnavas. Завершение. Я кланяюсь всем Вайшнавам и Вайшнаве. Пасам Тубеватва Пуританам Павани Бео Вайшнаве Бео Намамами. Шрила Гуру Дева Ки. Radhabhav Jyoti Suvalitam Swarup Sachinandan Gohari
The Supreme Absolute Truth, Sri Krishna, and Purna Shakti, Radhika, have appeared together in one astonishing form. Верховная истина, абсолютная истина Шри Кришна и Радика, Махабхава Сварупа, Радика, они соединились в одной удивительной форме. Радха Кришна Милиабадоу, Гаура Рупа Аватари. And he has come to this world. For what? Анарпита Чиринчира Карунаяя Бхактинаха Кало. Samarapaitum unnat ujjvara rasam svabhakti suryam, to give such prey that was never given before in this day of Lord Brahma. Радха и Кришна соединились в этой одной удивительной форме, в сварупе Шри Чайтанья Махапрабху, и он пришел в этот мир с определенной целью подарить такую прему, которая прежде была неведома никому. He has been described millions of years before his appearance. Krishna Varnam Tusha Krishnam Sangopangasta Parsadam. He is Krishna Varna. That means always uttering the Varna, the syllables, Krishna. Его приход был предсказан миллионы лет до Кали-юги. И Krishna Varna, что он всегда повторяет слоги Krishna. Chaitanya Makut Girna Hare Krishna Iti Varna Kaha. These syllables, Krishna, are erupting just like a volcano from deep within the earth, then erupts and the lava becomes visible. So similarly, from deep within the heart of Chaitanya Mahaprabhu, this Maha Mantra is bursting forth. Hare Krishna! Подобно тому, как лава выплескивается из кратера вулкана, вот этих взрывов, вот это сердце Шри Чайтаньи Махапрабху, вот этот взрыв трансцендентных святых имен Шри Кришны. Маджаянтам джигат прени. Исходит из его уст. And he's inundating the entire world with prey. Как вулкан любви. И он просто весь мир затапливает этой любовью. And Krishna Varna means, Varna means describing. He's always describing Krishna and distributing prema through Harikatha. Слово Варна также означает описывать. Он постоянно рассказывает, описывает Кришну и спасает мир посредством вот этой сладкой Харикатхи о Кришне. So you are very lucky. Как вы удачливы. To be quietly and humbly sitting down on the bank of the Ganges at Manikarnika Ghat and listening to that Gaura Swarup distributing prema to Srila Sanatana Goswami through his shiksha. Как же вам посчастливилось, что вы тихонько, как мышки, могли незаметно проникнуть тогда на берег Ганги в Бенарес и сесть рядом с Шри Чайтанья Махапрабху и Санатаной Госвами в то время, когда Махапрабху рассказывает удивительные трансцендентные истины. Чайтанья Махапрабху is like the eastern mountain. And the verse Atmaramaschamunio is like the sun rising, appearing from the mountain. Махапрабху подобен горе, расположенной на восточном горизонте, а Атмарамаschamunio стих, как солнце восходит над этой горой. And the rays of the many meanings of that verse are dissipating the darkness of material existence. И лучи бесчисленных значений и смыслов этого стиха рассеивают мглу материального существования. So this morning we heard how Mahaprabhu was explaining Itam Bhuta Guna. Сегодня мы слышали о том, как Махапрабху объяснял вот эти, что такое о трансцендентных качествах Господа. Itam Bhuta, Krishna being Purna Anandamai. Itam Bhuta, что Кришна, будучи Пурна Анандамай, the fullest manifestation of joy. Пределом проявления блаженства. He has gun, such qualities that can attract persons who even don't need anything, they're fully satisfied, the Atma Aramas. Он обладает такими качествами, которые привлекательны для тех, кто не жаждет ничего уже, тех, кто полностью довольствуется своей Атмой, Атмарам. And Mahaprabhu illustrated that in so many ways. Махапрабху проиллюстрировал этот принцип разными примерами. What example did he give? Какие примеры он привел? Yes. First four kumaras. Первый пример он привел, это было прибытие четырех кумаров на Вайкунтху. Затем пример Шукадева Госвами. Then he gave example of how Braj Gopis are seeing his beauty
They just leave everything, so we are yogis. А потом он уже описал состояние гопи, как они воспринимают качество Кришны, как они просто беспомощны перед его красотой и сладостью, просто считают себя служанками. So now Mahaprabhu continues to explain the word itam bhuta guna. И там Махапрабху продолжает объяснять итам бхута хари. Итам бхута гуна. Итам бхута гуна. Хари will come after about one more hour. So, Sri Chaitanya Mahaprabhu said, also, Sri Chaitanya Mahaprabhu сказал, the queens of Dwarka headed by Rukmini, they're also attracted to Sri Krishna. Not even seeing him, before seeing him, only by hearing about his gun, his transcendental beauty and qualities. Махапрабху рассказал, что царицы Двараки, главная среди которых является Рукмини, даже они чувствовали влечение к Кришне еще до того, как они увидели его, просто услышав о нем. Rukmini Devi, the daughter of King Bhishmaka, дочка царя Бишмаки lived in the city of Kundina. Жила в царстве Кундина. She had never seen Sri Krishna. Никогда в жизни Кришну не видела. But one very tricky person with a vina. Один хитрец с виной. Who travels everywhere, making a divine disturbance. Вечный путешественник по вселенной, вечный провокатор разных ситуаций. He used to go to the palace of the king and sing about Krishna's qualities there. Он приходил, посещал дворец царя Бишмаки и там рассказывал о качествах Кришны, пел о них. So, from being even when she was a little girl, she fell in love with Krishna. То есть ранее уже с детства Рукмини слышала о Кришне и стала влюбляться в него. And as she became older, it became more romantically inclined. То есть он уже ей нравился, он пленил ее майнд еще в детстве, но когда она подросла, то она уже стала влюбляться в него как девушка. And when her marriage was arranged to Shishupala, и когда уже согласовали ее помолвку с Шишупалом, then she became desperate. То она впала в отчаяние. How can I marry a human man? То есть она была в ужасе, она говорит, как я за простого смертного мужчину пойду замуж? Who is nothing but a pile of blood and fat and mucus and stool and urine. Этот человек, этот мужчина, он не что, как мешок, кожаный мешок, наполненный костями, всякими там испражнениями, ну, всякой гадостью. All bound up tightly in a bag of skin. Просто такой интересный кожаный мешок. And then decorated with fingernails and a mustache. Снаружи украшенный ноготками и усами. Yuck. This is not an object of love. Что это за объект для моей любви? So being very desperate, she wrote a letter to Krishna and gave it to a Brahmin to deliver. То есть она была в ужасе, отчаянии, она решилась на такой шаг, чтобы даже написать письмо Кришне и передала его с Брахмана. So what she wrote in that letter, Mahaprabhu is quoting that. И вот то, что она написала в своем письме, сейчас процитирует Шри Чайтанья Махапрабху. Teaching the meaning to Srila Sanatana Goswami. Поясняя значение качеств Кришны Санатани Госвами. Шрутва гунам бувана сундара сринватам те нирвишкана бибараратам гатапам рупам дришам дришиматам акилат лабхам твая чута вишати читтам апатрапам ме. О, most beautiful Krishna! О, самый прекрасный Кришна! I have heard about your transcendental qualities. Я столько слышал о твоих трансцендентных качествах. And therefore, all my worldly sufferings and sorrows have been relieved. They've been completely eradicated. И узнав о твоих трансцендентных качествах, я полностью избавилась от мирских волнений и беспокойств. This is the effect of hearing Harikatha. То есть это следствие слушания Харикатхи. Яшам Вайшурманаям Кришнай Парамапурушей Бхакти Утпатитей Пунгса Шока Моха Баяпаха. Simply by giving a submissive reception to the sound of Krishna Katha and let it enter into your ears, then love for Krishna sprouts in the heart and completely removes all fear of what might happen in the future. Shoka, moha, all bewilderment,
about what is happening in the present. And bhayapaha, shokamoha, bhayapaha, and all lamentation about what has happened in the past. То есть, когда мы с готовностью подставляем свои уши под поток сладкой Харикатхи, тот поток Харикатхи заходит через уши в наше сердце и заполняет собой наше сердце, и тут же отступает все переживания, отступает страх будущего, заблуждения по поводу моха, по поводу настоящего, и все сокрушения по поводу содеянного, того, что произошло уже. That means, vegetarity agrantis chidyanti sarva sanshaya. The knot in the heart that makes a soul feel as if I am this body is broken apart. То есть вот этот узел в сердце, который создает впечатление у души, что она является этим телом, он рвется. When the heart is cleansed by the power of Harikatha, Chaito Darpanamajanam, what happens? Bhava Mahadavagni Nirvapanam. The fire of material existence goes out. То есть, как только сердце чита очищается, то тут же вот этот пожар материального существования, бытия, тухнет. Now you are looking here and there and seeing. Сейчас вы смотрите по сторонам куда-то. Where will I get money? И вы пораздумываете, а где денег раздобыть? Where will I get food? А еду? What will happen over here? What will happen over there? Все думаете, ум забит мыслями. Тут что произойдет, а там что случится, а вот это как дело пойдет у меня. What is this person saying? И все вам есть дело до того, что у вас кто-то говорит. This is only the darkness of ignorance. Вот это просто тьма невежества. When the heart is purified, Baba Mahadavagnirvapanam, this fire goes out, and then you see Krishna everywhere. Когда вот сердце чистое становится чистым, то вот это пламя материального существования тухнет, и вы начинаете повсюду видеть Кришну. No material existence at all. То уже вы вне материального существования. No worry, no problem, no anxiety. Everything is beautiful. Ни страхов, никаких переживаний, ни треволнений уже нет. Просто все кажется, жизнь красивая, кажется. Бхактивинода Такур делится вот этим своим субъективным состоянием, восприятием мира. То, что он говорит, все волнения куда-то исчезли, повсюду я вижу радость и красоту. Мукти сукта кадаким. What is the use of мукти? Кому нужно мукти вообще? When you're experiencing the bliss of bhakti. Если нет уже страданий, зачем вообще мукти? От чего это освобождение получать, когда уже ты просто насыщен радостью, которую приносит практика бхакти? Мукти means liberation from майя. Мукти – это освободиться от влияния майи. Кришна сурья сама майя хая андика, ян кришна тахан нахи майя адика. Krishna is like the sun and Maya is like darkness. If one is in Krishna consciousness, then there is no Maya at all. No darkness. Krishna это солнце, Maya это тьма. То есть если человек находится в состоянии сознания Кришны, там нет места вообще, нет доступа туда Майи. So Rukmini is saying, just by hearing about your beauty, Krishna, I have become relieved from all bodily miseries. И Рукмини делится с Кришной, что я испытала полное облегчение, избавилась от всех мирских беспокойств, просто узнав о твоих качествах. If someone sees your transcendental beauty, his eyes have attained everything which is valuable in life. Тот, кому посчастливится узреть твою трансцендентную красоту, он получит величайшее благо. Атапатрам, о Кришна, I have awakened such an attachment to you, I've become completely shameless. И я настолько привязалась к тебе, Кришна, что я стала полностью бесстыжей. So why? Because a young girl should not write a letter to someone they have never met saying, come and kidnap me. То есть бесстыжие, this is shameless. То есть для девушки писать незнакомому мужчине, приезжай, спасай меня и забирай меня, я буду твоей. То есть это нарушение стандарта поведения, порядочности. So, Rukmini had written this letter in the privacy of her own room and then given it to the Brahmin. То есть Рукмини тайком, запершись в своей комнате, написала это письмо Кришне, потом передала это письмо Брахману. Very dutifully, that Brahmin came to Dwarka and showed him the beautiful letter as a token of love. Брахман очень ответственно подошел к этой миссии, он понес письмо Кришне в Дварахи и с помпой показал это письмо Кришне. So Krishna said, read it out loud. Кришна сказал, зачитай мне. So then the Brahman, he began to read. Брахман зачитал. Mm-hmm.
The meaning is. Значение следующее. Rukmini was afraid. Rukmini боялась. Krishna may say, how can I accept you, a king's daughter, princess, whom I have never seen or heard about? Рукмини очень боялась, что Кришна может отказаться от нее, то есть сказать, а с какой стати я буду жениться на тебе, там, принцессе, которую я в жизни не видел и ничего о тебе не знаю. And who is shamelessly writing me a letter, telling me to be her bridegroom. А причем ты еще бесстыже так пишешь мне, настаивая, что я должен на тебе жениться. So in this letter, Rukmini said, yes, that is true. И то есть Рукмини так, она, ну, достаточно объективно пытается описать, говорит, да, это может показаться так. But let me experience express the feelings of my heart. Дай мне возможность выразить то, что я чувствую в сердце. And after you've heard this, you can accept me or neglect me as you like. То есть хотя бы дай мне возможность высказаться, и выслушав меня, тогда ты можешь принять решение отказываться от меня или может согласиться с моей идеей. But whether you accept me or whether you reject me, that will result in either I will live happily forever, or I will die this very day or tomorrow. Но от твоего решения, конечно, будет зависеть, что произойдет со мной. Я или буду жить долго и радостно, или я уже прямо на днях умру. So I have no choice. I have to write to you. It was death or write to you. Тут выбор между смертью и написать тебе. Тут третьего не дано. So in such an emergency situation, then there can be no fear and no shame. То есть это экстремальная ситуация, поэтому тут нет места ни страху, ни стыду. О, Ачюта Кришна, when I heard about you, then I gave up all shame because my heart became asakta, attached. О, Ачюта Кришна, когда я узнала о тебе, у меня сердце тут же как-то приросло к тебе. So don't find any fault in me. Поэтому не вини меня ни в чем. Because this attachment came about by two things. Вот эта привязанность возникла из-за двух факторов. On one side two things, and on the other side two things. То есть два фактора с одной стороны, два фактора с другой стороны. The cause on one side was your rupa and gun. С одной стороны. Одни два фактора, это были твоя форма и твои качества. And the two things on the other side were my two ears. А другие содействующие факторы это два моих уха. So when these two met these two, then this attachment came about. И когда эта парочка познакомилась с этой парочкой, тут же возникло это сильное влечение, привязанность. So you're at fault and I am also at fault. We are both equally at fault, so we should not criticize each other. Мы одинаково повинны в этом, поэтому давай поровну поделим вину и винить, упрекать друг друга не будем уже. She's saying, Ачюта. Ачюта она называет Кришну. It means not moved. Недвижимый. Как непреклонный. In my mind I saw you and I called you, but you were not moved. То есть, когда я звала тебя, мысленно ты не сдвинулся. So now I have no idea what to do. Ты не растрогался никак, ты не сдвинулся, то есть теперь я в растерянности, я не знаю, как мне поступить. Krishna said, wait a minute. I'm not the only man with attractive qualities. Кришна сказал, подождите минуточку, я не единственный такой, ну, достойный кавалер, кандидат, мужья. Why are you singling me out for criticism and not criticizing others? Что ты избрала меня для этой критики и вот этого, ну, чего о других не поговорить? Другие тоже есть. So Rukmini here is saying, O Krishna, Rupam Darsham Drishamatam, O Krishna, don't speak like this. Не надо так говорить, Кришна. Because your qualities are not like the qualities of any other man. Потому что твои качества сильно отличаются от качеств всех других мужчин. Just when the sound of your qualities enters into the ear of a young woman, she becomes attached. Просто когда описание твоих качеств достигает ушей женщины, она уже испытывает влечение к тебе. And that sound is so sweet that it completely destroys all pains, gross and subtle. И это описание настолько сладкое, оно тут же разрушает все формы боли, и физических, и ментальных, и тонких форм боли. So the example holds true before.
Why did Shukadeva Goswami come running? То есть зачем, почему Шукадева Госвами прибежал из леса? Why is Rukmini writing a letter? Почему Рукмини пишет письмо? Because of Shabda Brahma. Из-за Шабда Брахмы. When it touches that sound touches the pure heart, then asesu teksita patana nanata punksa. This is the path of seeing through the ears. То есть как только Шабда Брахма can see through your ears. Трансцендентный звук касается чистого сердца, то приходит видение уже, способность видеть ушами, то есть слыша харикатху, начинаешь видеть. Jetu todiya charanam buja kosha gandam driganti karna vivarai shruti vartanitam. Not only see through the ears. Lord Brahmaji, he says, oh, when the devotees hear your glories, they can also smell the fragrance of your lotus feet carried on the air of the Vedic sound. И Брахмаджи говорит, не только что преданные начинают видеть тебя, Кришна, что они начинают слышать твой аромат даже, который переносит этот ветерок в звучание ведических писаний. Rukmini is saying here, if a person is very observant, Rukmini говорит, если человек наблюдательный, then they must notice that your form is more sweet and attractive than any other form in existence. То есть, если человек наблюдательный, ему легко заметить, что твоя форма особенная, она не похожа ни на что другое существующее в мире. Because your form is so colorful. Просто такой разноцветный. There is a shining blue, like sapphires or blue lotus. То есть у тебя такой присущий такой синий оттенок синего сапфира или голубого лотоса, он так сияет. I see yellow, like golden ornaments. Я вижу это золото твоих украшений. Red kumkum. Like red rubies. Тебе красная кумкума похожая на рубины. And the banduli flowers. И цветочки мандули. In your form I see white, like moonstone. Я вижу даже лунный камень в твоей форме. So what other man possesses such beauty and all these colors in his tongue, his lips, his fingernails and other bodily parts? Ты очень такой красочный. У других мужчин нет таких красок вот в теле, как в языке, в губах, в ручках, там все ты такой удивительный. О, Кришна, you are the most handsome person in all the material and spiritual worlds. Цветной. Говорится татар. Цветной. Нет никого подобного тебе во всей вселенной. So, please come and rescue me. Спаси меня, пожалуйста. Then, after explaining this to Sanatana Goswami, Mahaprabhu said, not only the gopis, not only Rukmini, but Krishna also attracts the mind of Lakshmi Devi, the goddess of fortune. И рассказав о Рукмини, Махапрабху сказал, не только гопи чувствуют такое влечение к Кришне, не только царицы, такие как Рукмини, даже Лакшми Деви испытывает влечение к Кришне. Simply by vibrating his transcendental flute. Просто когда он играет на своей флейте, издавая трансцендентную мелодию. Rama, that is Lakshmi Devi, she becomes stunned only hearing the Leela of Krishna. Rama, Lakshmi Devi, она просто замирает на месте, слыша о Лилах Кришны. So Mahaprabhu gave one example. Mahaprabhu привел еще один пример. He gave one example when Sri Krishna had conquered Kaliya. Когда Кришна укротил змея Калию. In the Kaliya Daman Leela. Калия Дамана Лили. Then the wives of Kaliya, when they saw some humility on the face of Kaliya. То жены Калии, когда они увидели уже какие-то проблески какого-то смирения в его взгляде после того, как Кришна его отдубасил, то жены решили замолвить слово за Калию. Before Krishna was kicking the heads of Kaliya, and they were thinking, oh, husband is useless, he's not a devotee, you should let him die. До этого, когда Кришна избивал Калию, оттаптывал ему голову вообще. Они думали, да ну этого мужа, он какой-то негодный, бхакти он не хочет совершать, пусть он его добьет уже. But when Kaliya got kicked in the head millions of times, as Krishna was dancing, уже достаточно получил по головам много раз во время танца Кришны. He began to realize, I had a fight with Garuda and he whacked me, but not this hard. Он стал думать, слушай, да я сражался с Гарудой, он хорошо меня дубасил, но так больно не было. So this person,
Must be Bhagavan. Наверняка этот мальчик это Бхагаван. And he became humble. Look of humility came in his eyes. И что-то какое-то смирение закралось в его взор. So then the wives of Kaliya, they saw. Some humility is coming. There's a chance he can be a devotee. Жены внимательно следили за выражением лица Кали и увидев вот это смирение, они решили все-таки вмешаться и помолиться за него. If we are widows, then some other powerful man might come and try to kidnap us. Они уже размышляли, если мы вдовеем, то какой-то другой змей захватит нас. So it's better that our husband Kaliya stays alive, so he can protect us if he's a devotee. То есть если есть шанс, что он станет преданным, пусть он уже останется в живых, тогда хотя бы он будет нас оберегать от других змеев. So then the wives of Kaliya, the Nagapatnis, they began to offer prayers. И супруги Кали и Нагапатни стали молиться Кришне. Касьяна Бабусяна Дева Витмахи Тавангри Ренум Спарашарикараха Ядванчаси Лаладачараттапо Вихая Камам Сучирам Дадапатаха. Oh my Lord, we don't know what this Kaliya serpent has done in his previous life to get the touch of your foot dust upon his head. О Господь, мы даже догадаться не можем, каким образом, какие деяния совершал Калия в прошлых жизнях, чтобы заслужить возможность обрести пыль твоих лотосных стоп себе на голову. To get your foot dust, even Lakshmi Devi, the goddess of fortune, is doing austerities for thousands of years. Чтобы получить пыль с твоих стоп, богиня удачи Лакшми Деви совершает аскезы в течение тысячелетий. And if today you go to Belvan, just across the Jamuna, from Keshighat, and Madan Mohan, there Lakshmi Devi is still there doing austerities. По сей день, если вы отправитесь во Враджамандалу, Белван, пересечете Ямуну, там неподалеку от Мадан Мохана храма, увидите, что Лакшми Деви там молится. So, Mahaprabhu said to Sanatana Goswami, Krishna's beauty is so powerful, he attracts the gopis, he attracts the queens of Dwarka, Lakshmi Devi, and all young girls in all the three worlds, from top to bottom. Mahaprabhu объяснил Sanatana Goswami, что красота Кришны такова, что он привлекает всех. Он притягивает себе и гопи, и цариц, и Лакшми Деви, и всех девушек, всех миров, с высших планов бытия до низших. So then, Chaitanya Mahaprabhu spoke another verse of Pranayagita. И затем Махапрабху снова вернулся к Пранайгите. Кастрангате кадалапдадайта венугита Саммохитая чаритана чалетвилокьям Твайлокья совагамидам чаниркшарупам Ярудвиджа друмамрга пулукамна випран. Gopis are calling Krishna Kastanga, Anga. Anga means body. Someone who is so close to you, you feel as if like they're your own body. Gopi обращается к Кришне именем Анга. То есть Анга это тело. Тот, кто настолько близок, что как свое собственное тело. Ka stri Anga. Oh, Anga. Ka stri. Where is that woman? Ka stri Anga. Ka stri. Где эта женщина? Trilokyam, within the three worlds, the upper, lower, and middle planetary systems. Где найти женщину среди трех миров высших планов бытия, низших и средних? Who, upon hearing Kalapadayata Venu Gita, the long drawn-out notes of your flute? Где найти такую девушку, которая услышала вот эти медленные затяжные ноты твоей флейты? Nirikshanupam, and seeing your beautiful form. И увидев твое прекрасное лицо. Samohita. Who, which woman in this world would not be samohita, bewildered? Какая женщина не будет сведена с ума, увидев тебя, услышав твою флейту? And Arya Charitat, from the path of Arya, noble Aryan religious dharma. Natalet, who would not fall down from the path of the Aryan Dharma. И кто сможет противостоять этому соблазну расстаться с путем праведности арийской жизни? Because кто сможет устоять и не нарушить каноны поведения арийского общества? Because Yadgo Advija Druma Mrga Pulkanya Bipran. What to speak of the moving living entities?
Even cows, goat, dvija, birds, druma, even trees, mrga, and animals like deer, seeing your beauty and hearing your flute, their hair stand on end in ecstasy. Что говорить о женщинах, когда даже животные, коровы, птицы, даже неподвижные живые существа, как деревья, слышат твою флейту, они пленяются тобой. So, why are gopis saying this to Sri Krishna? Почему гопи говорят это Кришне? Because when he was telling them to return to their homes. Потому что когда он убеждал их вернуться домой обратно в деревню. On the night of the Rasalila. В ту ночь, когда он их призвал игрой на флейте на Расалилу. Krishna had said to them. Кришна сказал им. Душило дурбаго бритхо жадо рог ядно пива патистри бира хатапьо локепсибе патки. The meaning is, a woman who desires a good destination in her next life. И Кришна сказала, женщина, которая жаждет оказаться в хорошем положении в будущей жизни, то есть в хорошем воплощении, Nahatavyo should not leave her husband. Не должна оставлять мужа. If he is apatiki, that means he's not falling from dharma. Если он не апатаки, то есть если он не нарушает дарму, то его не следует оставлять. Even if dushilo, he's very obnoxious. Даже если он наглый. Durbago, even if he's very unfortunate. Даже если он неудачник, если он дерзкий. Even Briddha, even if he's very old and has no energy. Даже если уже старенький такой, не очень энергичный, не надо его оставлять. Even if Jada, he's a complete retard. Даже полный идиот какой-то, все равно не надо. Not my word, this is Prabhupada's translation. Это не мои слова. He's retarded. Дебилом его Прабхупад называет. So even if he's very foolish. Ну, если даже полный глупец, все равно. Even if he's rogue, he has many diseases. Если куча болячек у него даже. And most of all. И особенность. The worst thing that a husband can possibly be. Худшее, чем муж может быть. Srila Sanatana Goswami Pad said, each one of these adjectives is getting worse and worse and worse. Все эти прилагательные, все эти как не титулы, а... The last one? Эпитеты. Эпитеты, все эти эпитеты, они по нарастающей идут, и хуже, хуже, хуже. The last one? Последний эпитет. Адхани is broken. Обнищавший, вот это худшее, чем муж может быть. Где он уже? Обнищал. But still! Но! Krishna said, то есть разоренный муж это уже худшее. Но если он не нарушает дарму, его оставлять не следует жене. So, in answer to this, gopis are saying. И вот Кришна высказал это все гопи, в ответ они ему говорят следующее. Кастанга тейкала падает в подгулнаткива. А кто может устоять? Какая женщина сможет устоять? When the gopis said to Krishna, Vakshasraya karamanam chabhavamadasya. Oh, we have become your maidservants. Когда гопи сказали, что мы стали твоими служанками, Кришна. Then Krishna said, "Oh gopis, you want to break a dharma and meet with me, but other women who are very chaste and faithful, they will deride you, they'll make fun of you." Когда Кришна говорил, что гопи, вы готовы оставить все, то есть испортить себе репутацию, то есть нарушить все каноны праведности ради этой встречи, тайных отношений со мной, но другие женщины порядочные, они будут порицать вас. Then gopis with humility. Tinged with some pranayakop, loving anger. То есть гопи тогда очень кротко, но с элементом так уже любовного пранайкопа, любовного гнева ответили ему. When Krishna said, but other chaste women will criticize you, they say, kastrangatai, what women? Когда он сказал, другие добропорядочные женщины будут вас порицать, они сказали, где добропорядочные женщины? Kastranga, what woman is there in the whole three worlds? Покажи нам эту добропорядочную женщину где-то в трех мирах. Because everyone will deviate from their dharma, seeing your beauty and hearing the sound of your flute. Каждый из них оставит дарму, услышав твою игру на флейте и увидев тебя.
Previously in the stage of Purvarag, before gopis went to meet with Krishna. Ранее до того, как гопи отправились на вот эту встречу с Кришной, когда они еще были в состоянии Пурвараги. One gopi said. Ранее влюбленности. Гопи сказала одна. Кришнам нирикшаванитутсаварупасилам шутвача таткванита вейну вивиктагитам девьо виманагатайо саг нунасара брасьяк прасуна кавараму муху виниппя. O Sakhi, when Krishna plays upon his flute. Одна гопи сказала Сакхи, когда Кришна играет на своей флейте. His beauty is a utsava, vanitutsava. Его vanita means young woman. So vanitutsa, it is a festival for all young ladies. Его красота это праздник для всех девушек. Even Devyo vimana gataya svaranu nasara. The demigods are flying in the sky. Когда дьяволы летают в небесах. And the wives of the demigods hear the sound of the flute. И богини, жены этих дьяволов, они слышат игру на флейте Кришны. And they become afflicted by intense desire. Они начинают испытывать сильные желания. And one of the signs of intense desire is that if the hair is in a braid, it opens by itself. И такой один из симптоматики сильного страстного желания, что волосы, заплетенные в косу, сами по себе начинают расплетаться. So people think when Krishna plays his flute in the forest and the demigods shower flowers, but actually it's the wives of the demigods. They're so intensely attracted by the beauty of Krishna that their braids come open and the flowers were stuck in their braids fall out of their airplanes. Часто есть описание, что Кришна играет на флейте, а девоты осыпают его цветами, и читающие думают, что вот сидят девоты и там сыпят цветы. На самом деле это у богинь начинают расплетаться косы, и все волосы, эти цветы, заплетенные волосы, начинают осыпаться на землю. And they have such transformations in their body that the knots in their cloth that holds their skirt come undone and their skirt start to slip. И такие сильные сатвики бавы начинают находить на них, что трансформации в теле вызывают то, что узелки на их одежде начинают развязываться, одежда начинает падать с них. Муху, and also they faint. In the arms of their husbands. И тут же они теряют сознание, падая на колени своим мужьям. Mm-hmm. So, gopis are saying. Гопи говорят. What to speak of? The Vanitutsava. Что говорить это праздник для девушек? Krishna's beauty being a festival that bewilders all young women, even men become bewildered. Что говорить о фестивале для девушек? Даже мужчины как-то испытывают странные чувства Кришне. Шравана састадам падара сурейса шакра сарва парамести пурока кавая аната кандар чита кашмалам яю. Mahaprabhu is giving the example of a verse. Mahaprabhu цитирует стих. Yugal Gita. Из Yugala Gita. One gopi is saying to her Sakhi. Одна гопи говорит своей Сакхи. O Sakhi, when Krishna plays his flute. О Сакхи, когда Кришна играет на своей флейте. Then it enters into the ears of the devatas. Звук мелодии флейты заполняет уши девот. Шакра сарва парамести. That means шакра Индра. Индра. Сарва Шива парамести Брахма. Что Индра, Шива и Брахма. And they are very expert in music. Которые являются опытными мастерами музыки, они лучшие из музыкантов. Indra is always watching the beautiful musical performances in heaven. Индра постоянно там смотрит спектакли и всякие музыкальные выступления в раю. Lord Shiva is Natavara. Шива сам любит танцевать. И подыграет себе на барабане. He knows all rag and tal. То есть они all the melodies and rhythms. Знает все, искусный во всех мелодиях, раги, талы, все знают. And Lord Brahma. А Брахма? He is a great Kavi, great poet, Adi Kavi. Adi Kavi, великий поэт сам. He knows all the arts, his wife is Sarasvati. Женат на самой Сарасвати, то есть ему ли не знать искусство и музыку.
She taught the millions and millions of ragas to Narad. Сама Сарасвати передала, обучила миллион раг Нараде. So, but when Indra and Shiva and Brahma, they hear the ragas that Krishna is playing on his flute, they try to figure out what raga is that. Но когда Индра, Шива и Брахма они слышат мелодии флейты Кришны, они прислушиваются, думают, какая, в какой раге он играет сейчас? What tal is that? Что это за тал вообще? But they cannot figure out. It's so beautiful and complex and difficult to understand. А мелодия такая непонятная для них, они не могут разобраться, что это за рага вообще. Кавая аната кандара читта. And Brahma, Shiva and Indra, they're listening. Try to figure out, and then they just become ashamed and bow their heads. Они внимательно прислушиваются, пытаясь понять, а потом просто притупляет взор от стыда, что не могут разобраться вообще. Кашпалам яйо, анишчита таттва. They cannot decide, they cannot ascertain what is the таттва of this rag and tal. Не могут определить, что это за рага и что это за тал. Not only females, not only males. But Krishna himself becomes bewildered by his own beauty. И не только девушки или мужчины пленяются Кришной, сам Кришна пленяется своей красотой. Удивджи has explained, Yanmati lilopayakasu yoga mayabalam dashayatagritam vismapadam swasya. Vismapadam swasya chasobhagadei paramparam bhushana bhushananga. When Krishna came to this world, then he manifested the full power of yoga maya. Удава объясняет, что когда Кришна пришел в этот мир, он явил полную мощь йога майи на всю мощность. When yoga maya showed his beauty to the world. То есть когда йога майя стала показывать красоту Кришны этому миру. He was so beautiful. Он был настолько красивым. Even though the Kaustubha mani is brighter than a million suns. When it's on his chest, it looks dull compared to his chest. То есть он выглядел настолько невероятно красивым, что Кастуба Мани, который сам по себе, он сияет ярче, чем миллион солнц, находясь на груди Кришны, он выглядел тусклым камнем по сравнению с блеском цвета кожи Кришны. Парампарам бушана бушнангам. See, Krishna, the ornaments don't make Krishna more beautiful. Krishna makes the ornaments more beautiful. He's the ornament of his ornaments. Украшение не приукрашает Кришну, это он приукрашает свои украшения. Он украшение своих украшений. And when Krishna sees his own reflection. Когда Кришна видит собственное отражение. Апаракалита пурва кастаматкар кари смуртимар гир гариян эйшамадурья пурья. Ha! Who is that person? Он засматривается, говорит, это кто? Who is showing so much sweetness? Кто настолько сладок? More sweetness than me. Кто этот юноша, который слаще, чем я? Himself. Но смотрит он на свое отражение. When I see it, rasabhasama bhuvoktum radhika kana eva, I impetuously want to embrace him, just like Radhika does. Говорит, его красота завораживает меня, мне хочется обнять его, как Радика обнимает меня. Krishna Ramaduri Krishna Upajoy Lob Samyakasadite Nahi Rahimanik Sob. Krishna's sweetness awakens globe even in Krishna. То есть сладость Кришны вызывает лобху в нем самом. But because he is unable to fully taste it. Но он вкусить сам не может свою сладость. His mind remains dissatisfied. И он расстраивается от этого, он испытывает неудовлетворение из-за того, что ему недоступно не под силу вкусить полноте собственную сладость. And that is why he has appeared as Gauranga Mahaprabhu. And now he is relishing that sweetness by describing it to Sanatana Goswami. И поэтому он приходит в форме Гуранги Махапрабху и сейчас описывает эту сладость, свою собственную Санатана Госвами. So gopi say, yad go dvija drumam mriga pulakanna vipran. Even trees, they become in ecstasy. Hearing the sound of Krishna's flute. Что говорить о женщинах и даже животных, деревья испытывают экстаз, слыша мелодию флейты Кришны. And cows, birds, and deer. И коровы, и птицы, и олени. So, don't, Krishna, it is not our fault that we have become your dasis.
It is the fault of your beauty. И Гопи приводят все эти примеры в свое оправдание. Нас винить не надо, что мы сошли с верного пути. Это все твоя красота виновата. Gopis are bolder than Rukmini. Rukmini said, I am at fault and you're at fault. Gopis say, only you're at fault. We are not at fault. То есть Рукмини была поскромнее. Она решила поделить вину наполовину. Говорит, я наполовину виновата, это ты. Но Гопи посмелее. Говорит, нет, это все твоя вина, Кришна. But the Gopis, who are the Bharatiya Nayakas are not wedded to Krishna, they should not speak to him in a way which is begging him. The Pratanamai Artha. So there the contrary mood is also in these words. Так как гопи, они в параке расе с Кришной, как Рукмини, которые ходят быть женой, то им не по статусу быть очень кроткими и смиренными, подчиняться ему, поэтому тут присутствует элемент такой строптивости и дерзости даже какой-то. So now the meaning, kastranga te kalatpadayata vena gita, means, first, here, sammohitarya. Sammohita means completely bewildered. Sammohita полностью введен в заблуждение, либо полное помешательство. A woman who is bewildered to leave the path of dharma, here sammohita is an it is the vocative case to Krishna, addressing Krishna. То есть сомохита тут не указывает на женщину, которая в таком помешательстве, что готова сойти с праведного пути, а тут сомохит. Это обращение к Кришне. In the previous verse they said, oh, do you think that we become your maid servants just by seeing your beauty? Крайне вы помните, они скажут, ты что поверил, что мы ставим. So now they're saying, Sammohita, you are bewildered. Что раньше они сказали, ты из этого поверил, что такой красавец, что мы станем твоими служанками, а сейчас они говорят, да ты видно немножко это того помешательстве полном. Кастранга ты, кастранга, what kind of woman? Какая женщина? Началет would not leave you. Какая женщина не расстанется с тобой с готовностью? Surely we're going just now. Мы собираемся уйти прямо сейчас. Вот лично мы. You think that we should stay here just because я Гоудвиджа Мрига? Just because the cows are bewildered and the trees are bewildered. And the birds are bewildered. You think we are also bewildered? No, we're going. Ты думаешь, что мы пленились тобой, потому что там коровы, деревья, птички и олени пленились тобой. Ты считаешь, что мы тоже должны тобой плениться и остаться с тобой? So then, after Mahaprabhu explained all this to Sanatana Goswami, Mahaprabhu объяснил всю эту расу Санатани Госвами. Then he said that there are older women in Vrindavan who relate to Krishna in a motherly mood. Он сказал, есть старшие гопи во Вриндаване, которые по-матерински относятся к Кришне. And among the men of Vrindavan, some are Krishna's servants, the younger ones, some are his friends, similar age, and some are his, like they also have paternal love for him. А там в деревне тоже среди мужчин есть младшие дети, есть ровесники Кришны, его друзья, есть мужчины постарше, которые тоже как с родительской любовью отцовской относятся к Кришне. So this is Mahaprabhu's beautiful, very moving explanation of Itam Bhuta Guno. Now we come to Hari. То есть это трогательное объяснение Махапрабху, качеств, трансцендентных качеств. Сейчас мы переходим к объяснению слова Хари. Now Mahaprabhu will explain the last word Hari, and then after that he'll start with the 61 meanings. Сейчас Махапрабху объяснит значение слова Хари, а потом перейдет к пояснению 61 значения этого стиха целого. Hari Shuddhena Nata Dvi Mukhyatam Sarva Mangala Hari Prema Diya Hari Man. The word Hari has various meanings, but two are prominent. Слово Хари есть множество смыслов, но два главных. So, Хари, the first meaning is Sarva Amangala Hari, who Hari takes away all inauspiciousness from your life. Первое значение это тот, кто забирает все неблагодатное из жизни. And then Premadiya Hariman,
who, by giving, praying, steals your heart. А второе значение тот, кто наделяя премой, похищает, крадет ваше сердце. So, Mahaprabhu said, whenever a devotee, somehow or other, always remembers Sri Krishna. Mahaprabhu, когда преданный каким-то образом памятует о Кришне, then Sri Krishna takes away all the miserable conditions of life, janma, mrityu, vyadi, birth, death, old age and disease. То Кришна, когда преданный погружается в мысли о Кришне, Кришна забирает все вот эти неприятности материального существования, эти болезни, старость, страдания, смерть. So then, Sri Chaitanya Mahaprabhu, he quoted this verse. It is from spoken by Krishna himself in the 11th canto, 11:14-19. Затем Махапрабху процитировал эти слова Кришны из 11-й песни Бхагаватам. Ятагни сусамридьячи, каротьедам свибасмасат, татхамадвишая бхакти, удавайнам си Кришнасаха. Just as all fuel, like firewood, is burned to ashes by a blazing fire, in the same way, all sins are totally erased when one engages in bhakti to me. Подобно тому, как топливо такое, как дрова, полностью поглощается огнем до пепла. Сжигается. Таким же образом все грехи сжигаются, когда кто-то полностью предается мне. Карманы нирдатати кинту чапакти бхаджам говинда мари пурушам тамахам баджами in the Brahma Samhita. Lord Brahma said that from Yastendra Gopa Matavendra Mahotsu Karma, that from Lord Indra down to the Indragop, a small insect. If anyone engages in bhajan, then all their karmas are destroyed. Господь Брахма сказал, любой, начиная от Индры, заканчивая Индрагопой, там каким-то муравьем, если он совершает бхакти, то он уничтожает всю свою карму. So, now this verse that Mahaprabhu is quoting here is very wonderful. Это замечательный стих, который цитирует. Ятагни Иисусам Риддиарчи, Кроти Данси Баспасат. We'll look at the context. Сейчас мы рассмотрим контекст этого стиха. In the previous verse, Mahaprabhu said to Uddhav, Bhajyamanopi Madbhakto Vishaya Ajitendriya. Krishna said to Uddhav, yes, sorry. If my devotee has not fully conquered his senses, he may be harassed by material desires. Кришна ранее, в предыдущем стихе, говорит Удав, если преданный не укротил свои чувства, его могут угнетать, преследовать материальные желания. Who has not fully controlled their senses and is harassed by material desires? Anyone here? Кто не укротил чувства и терзая материальными желаниями? Just a few. Несколько. Всего лишь несколько. Единицы. Терзаемые. But Krishna said, but... Кришна сказал, но... If he is just generally... trying to engage in bhakti very energetically, но, he will not be defeated by sense gratification. То есть он сказал, что если он еще не смог укротить, то его будут терзать материальные желания, но если он активно задействован в преданном служении, то он будет победоносным, то есть они его не остановят никак. So previously Krishna had been speaking about the devotees in the stage of bhav, but now he's talking about the devotees even at the beginning of bhakti, they will also be successful. То есть ранее Кришна описывал преданных на уровне бхавы, потом он вернулся в этой теме, говоря даже о новичках. То есть он говорит, да, будут, им будет тяжело, но все же они, им гарантирован успех. Я им гарантирую успех, если они искренне вовлечены активно в процесс бхакти. Потому что бхакти неостановимо, бхакти прагалба. Even the junior devotee, the beginner devotee, he will not be overpowered
by material enjoyment. Даже новенький, то есть новичок, преданный неофит, все равно его не свергнет там чувственное наслаждение. So here it's saying that if a devotee, he cannot control his senses, he's still a devotee. То есть тут говорится, что преданный все равно остается преданным. В контексте этих слов, даже если он не может контролировать свои чувства. So that has not been said about the gyanis. Но такое не говорится о гьяни. Тут речь о бхакти идет. Яствасам мята садварга пачендрия саратихи гьяна вайрагья рахита стри дандам упадживати. Krishna said that if a person, a jnani, has not controlled lust, anger, greed, pride, intoxication. Krishna говорит, если jnani не может контролировать свой гнев, жадность, он склонен предаваться всякой интоксикации. And he renounces the world. И он отрекается от мира. He becomes a sannyasi. Like a career move to make money or something. Если он просто решает, что для него будет выгоднее быть саньяси, если он готов отречься от мира, then, that person, he is ruining all religious principles. То такой человек, он разрушает все религиозные принципы. He is deviated and he is punished severely. И он будет наказан, он будет серьезно наказан. In this life and the next life. За вот эти отклонения. И so, в этой жизни он пострадает, и в будущем он будет наказан дальше. But on the other hand, in Gita, Krishna said, Apichat sutaracharo bhajate mamananya bhaksarubhya samantavya samyagyavahito hi saha. Hey Arjun, if my devotee even does some terrible thing, he's still a sadhu. Но в Гите Кришна выражает настроение поблажки, снисходительности к своему преданному. Даже если мой преданный совершает какой-то очень дурной акт, что-то очень плохое, для моих глазах он остается садху. Каунтия партиджане хи наме бхактия прераснати. You should declare loudly. Arjun. И говорит, Арджуна, ты можешь провозгласить громко. Arjun said, how can he be a sadhu if he does some wrong things? Arjuna сказал, как он может быть оставаться садху, если он что-то ужасное сотворил? Then Krishna's eyes became red. Услышав этот вопрос, это сомнение Арджуны, глаза Кришны покраснели от гнева. Sadhu reva samantavya, he's still a sadhu. Я тебе говорю, он садху. Ananya bhak, because he's just serving me. He's rightly situated, he's going in the right direction, even though he's not there yet. Ananya bhak, потому что его траектория правильная, он уже на верном пути, он продолжает мне служить, да, он свалился, там что-то надел делов, но он движется правильным путем, он придет ко мне. Then Arjuna said, but how can he be a sadhu? Arjuna все еще не понимал, как он может быть садху. Then Krishna's eyes became more red. Глаза Кришны еще больше покраснели. And he said, Kauntea Pratijana Iname Bhaktya Prayasati. Arjun, take a mardanga and cartels and a conch shell. And beat the drums and smash the cartels. And loudly declare in the middle of the marketplace, everyone listen to me. Krishna's devotee is never vanquished. И Кришна тогда сказал так, Арджуна, давай бери мриданку, там караталы в руки, раковину, дуй в нее, бей громко в барабаны, иди на базарную площадь и как глашатай всем там громко всех оповести, что преданный Кришна никогда не погибнет. So, Bhaktimanopi, this is in the present tense. Он никогда не проиграет, то есть преданный он все равно будет доберется успеха. So that means that even while that devotee is engaged in some sense gratification, even then he is not impeded. То есть преданный даже если он втянулся в какое-то чувственное наслаждение, это все равно не затормозит его движение, он все равно будет двигаться вперед. Just like a person who is attacked on a battlefield with weapons. Подобно тому, если воин сражается на поле битвы, его атакуют с оружием. He may be injured. Он может быть ранен. But he keeps fighting. Но он продолжает сражаться. He is protected by his own bravery. То есть его собственная смелость и мужество оберегают его. Or if a person has a very terrible disease and they have a high fever. Даже если человек сильно заболел, у него высокая температура. But they take a powerful medicine. Он принимает лекарство такое ядреное. So they know I have taken the medicine, so I will be. И человек уже знает. Now I am sweating. Now I have fever. But I am sure
Very soon it will go away because I have taken the medicine. У человека очень плохо, но он уже решился на этот шаг, принял сильное лекарство, и теперь он спокоен. Он знает, сейчас еще плохо, но к утречку уже будет все хорошо, потому что лекарство подействует. So the fever must go either tonight or tomorrow. То есть я наверняка или посреди ночи уже температура спадет, или к утру точно спадет. So bhakti itself destroys all the sins committed by the devotee. То есть бхакти уже само бхакти разрушает эти реакции на грехи, которые совершает преданный. So Krishna says to Uddhav here. Uddhav, будь Uddhavai. The word Uddhav means a festival of joy. Uddhava – это праздник радости. Oh, Uddhav, be Uddhav, have a festival of joy, because even my new devotee who is struggling, oh, he'll also be successful. То есть он говорит, Uddhava, возрадуйся, что даже новичок мой преданный, начинающий, он достигнет успеха на этом пути бхакти. Why? Because Hari. The first meaning of Hari is Amangala Hari, who takes away all inauspiciousness from your life and makes it pure and perfect. Первое значение Хари тот, кто убирает все с вашего пути, из жизни, все неблагоприятное, все Амангал. So Mahaprabhu said, Tobikari Bhakti Badak Karma Avidinash Shravanadhyera Phala Prema Karya Prakash. In this way, if a person stays on the path of bhakti, then all the obstacles of their karma become destroyed. Their avidya, their ignorance, identification with this material world is destroyed, and they will engage in pure shravan and kirtan, which gives realization. And from that realization, they will see Krishna and praying will come. They will fall in love with him. То есть главное оставаться на пути бхакти, потому что преданный остается на пути бхакти, потихоньку все нехорошее уходит, и постепенно уже позитивное прибавляется, то есть уже идет духовная подпитка через процесс шравана, и тогда приходят сладкие реализации, и он продолжает духовно зреть. Сумапу сет. Ниджа гуна таби хари дэнгри уман, айчи крипалу кришна ачи тарагун. When the devotee becomes free from all sinful activities, когда преданный освобождается от всей греховной деятельности, then Krishna attracts that devotee's body, mind, senses towards his service. Кришна начинает сильно притягивать тело этого преданного, его помыслы, все его чувства к служению себе. Aichi kripalu Krishna, how merciful Krishna is! Как же Кришна милостив! Aichi Taragun, how wonderful are his qualities. Насколько замечательны его качества. So then Mahaprabhu said, Chari Purushata Chade Guna Hari Savarman Hari Shabdera E Mukya Kaila Lun Lakshan. When the body, mind and senses are attracted to the transcendental qualities of Hari, he gives up all the Chatur Purushata, Dharma, Artha, Kam and Moksha. The desire to be religious from the worldly perspective by which one gets wealth, fulfills worldly desires, and also one tries for moksha, liberation. He becomes free from all those motives. И когда тело, мысли и чувства человека начинают притягиваться к служению Кришне, то человек расстается с этими амбициями четырех вот этих дармы, артхи, камы и мокши, то есть главные четыре стимула существование в мире, это вот это правильное поведение с целью достичь экономического процветания, с возможностью исполнить камы все свои желания, ну и затем уже получить мокшу, освобождение. Это все его перестает интересовать. So these are the two chief meanings of Hari. He takes away all inauspiciousness and then by giving brain, he steals your heart. Два главных значения слова. Harati means he steals. Harati means he steals. Harati значит похищает, то есть он забирает все неблагоприятное сначала, а потом, давая прему, он пленяет сердце. So then, Mahaprabhu, he's explained different words, but the indeclinables, the avyayi, he has not mentioned. So he said, Cha api dvishabde tati avyayi hai, ye artha lagai se hartha ai.
Now, these two words, ja and api, when they're applied to all the other words in the verse, then many, many more meanings come out. Так, сейчас рассмотрим разные значения этой приставки или что это слово ча, которое как ча и апи, когда они фигурируют в предложении, они добавляют смысла в предложение. So then Mahaprabhu quoted a verse from the Vishvaprakash dictionary. Затем процитировал. Чанвача и самахари йоньярте ча сумутчае. Yatnantare tathapada purane pyavadharane. So these are the seven meanings of the word cha. Семь значений слова cha. First, it is used to connect a secondary action with a primary action. Как соединительное действие, наверное, второстепенной части предложения с главной. It is gives a sense of aggregation, so it means and. Также это значит и, то есть как агрегат добавления. So you can give a list of words and again you just put ja once and it means all of those things. It means this and this and this and this and this. Это заменяет все и, как вместо многих и одно ча, и тогда понятно, что все остальное добавляется. Or if one word has many meanings, it means, and you put cha after it, it means all of those, this and this and this and all of those things. То есть указывает на что-то большее, то есть на агрегат. То есть если сказать слово какое-то, вот хари, а потом ча, значит в данном контексте все значения этого слова применимы. То есть тогда он указывает, что надо учесть все значения существующие. And cha is used to connect words which have mutually dependent meanings. In other words, to understand this word, you have to understand that word and vice versa. And it connects the two together. Также слово cha соединяет слова, которые взаимно зависимые смыслы. То есть что надо обратить внимание, чтобы понять это слово, надо учесть другое, связанное этой словом cha, чтобы понять полный смысл сказанного. Then cha can not only connect words together in a list, but cha in a verse can be connected to all the other words to give an overall meaning. И не только связывает это cha все слова в предложении, а также связывает все слова предложения вместе с собой, чтобы общий смысл извлечь. Cha can also indicate that one effort, one activity is ended and now another activity is beginning. Cha может указать на то, что одно действие или усилие уже завершено и прилагается новое какое-то усилие. Or if you are writing a verse in Sanskrit poetry, it has to be a fixed number of syllables, but you're one syllable short, you can put a cha in there. And so it fits the meter. Или просто заполнить место, если у вас не хватает слогов, вы там придумали себе стих и не может там не хватает одного слога, чтобы уложиться в метр, то можно ча просто туда вставить. And, и ча. And cha can indicate nischay, something is certain. И даже можно указывать как однозначно, что непременно это случится. Avadharane. Ча. Yeah. For certain. Mm-hmm. Точно. So then Mahaprabhu said, so we have Atmaranas cha munayo nigranta api. Then Mahaprabhu said, the seven meanings of the word api. Теперь значение слова api. Api sambhavana prasna shankha gaha samutsayet thayukta padasheshu kamachara kriyasu cha. So the seven meanings of api are, api means possibility. Api означает возможность. It's raising a question. Или это в форме вопроса используется. Expressing a doubt. Выражает сомнение. Censure, that means criticizing something. Что-то порицание чего-то. It can also act to aggregate words. Тоже как агрегат действует. Для связки слов. It indicates an appropriate application. Указывает на уместное применение. And some extravagance. И экстравагантность. Okay. So, now Mahaprabhu has explained the basic meanings. Hari. Yes. Mahaprabhu has explained the basic meanings of each word. И сейчас Mahaprabhu объяснит смысл каждого слова. Now you have some idea of the synonyms of each word. То есть вы уже знаете синонимы всех слов. Now Mahaprabhu will explain to Sanatana Goswami the meaning of the verse. Сейчас Mahaprabhu начнет углубляться в трактовку самого стиха. First Mahaprabhu, he said,
that Sri Krishna is the absolute truth. Первое, что сказал Махапрабху, что Кришна это абсолютная истина, верховная. Vedanti tat tattva vidas tattvam, as you explain. Ом Абьям Тимирам Дасья Гьянам Джана Шалакая Чакшур Миритам Гьянам Тасмай Шри Гураве Намаха. Шрила Гурудева дал наставление объяснить шлоку Ваданти там татва видас татвам ячгана мадваям брахмети параматмети бхагаван ити шабдете. В этой шлоке говорится, что Шри Кришна является неделимой абсолютной истиной. Но также он познается как Брахман, Параматма и Бхагаван. For the everyone at home, he doesn't speak Russian. But at the same time, he is expressed in three features. He's understood, no, he's realized in three features, three aspects. В третьей главе первой песни Шримад Бхагаватам Суда Госвами перечисляет основные аватары Шри Кришны. Вот. И вместе с ними он упоминает также самого Шри Кришну. In the first chapter of third canto of Srimad Bhagavatam, Suta Goswami describes different avatars of Krishna, mentioning Krishna among them. Но позже, в 28 стихе 3 главы, он говорит, «Эты чакша калахум сам, кришнаску бхагаван своям, индрари вьякулам лакам, мридаянти юге-юге», что все перечисленные прежде воплощения Господа являются либо ансами, полными частями, либо калами, частями полных частей. And then he described that in this list that among all these above mentioned avatars, no, then he lists all the avatars and explains that all of them either ansas or kalas of the Lord. Но Шри Кришна это Свайам Рупа, Свайам Бхагаван, изначальная форма Бога. But Shri Krishna is Svayam Bhagavan, he is the original form of the Lord. И давая наставление в самом начале Санатан Шикши, Шри Чайтанья Махапрабху говорит о Санатане Госвами, рассказывает ему о сварупе Шри Кришны. And in the beginning of Sanatana Shiksha, Mahaprabhu describes the Svarup of the Lord. И он произносит стих. Кришна Расварупа Вичар, Шуна Санатан, Адвая Вьяна Татва, Враджа Враджендра Нандан. Шри Чайтанья Махапрабху объясняет, о Санатана, теперь услышь о трансцендентной сварупе Шри Кришны. Махапрабху says, Sanatana, please hear about the transcendental сварупа of Шри Кришна. Шри Кришна – это неделимая, совокупная реальность и источник всего сущего. He is undivided totality of all existence. Адвайя гьяна таттва. Адвайя гьяна таттва. И в то же самое время он живет во Вриндаване, как сын Махараджи Нанды. And this Advaita Gyan Tattva lives in Vrindavan like a son of Nanda Maharaj. И это достаточно сложно понять, потому что мы можем видеть, что Кришна, он имеет манушья рупу. It's hard to comprehend as we see Krishna has a human-like form. То есть у него две руки, он играет на флейте, гуляет по Вриндавану. He walks around in Vrindavan. He has two arms. He plays a flute. И может показаться, что он отделен от всего творения, и также что все творение существует отдельно от него. And this an idea may arise here that he is different from all the creation. He is separate from creation, and creation is separate from him.
И поэтому бывает очень сложно поверить, то, что Кришна является источником всего. And therefore it's hard to believe that Krishna is the source of everything. И Адвайя Гьяна Парататтва определяется в трех аспектах. And Advaita Gyan Paratattva is realized in three aspects. Это Свагат Бетрохит, Саджатия Бетрохит и Виджатия Бетрохит. Бетрохит. Рохит означает отсутствие, а беда это различие. Бетрохит means the absence of difference. И это означает, что в Кришне отсутствует три вида различий. It means that in Krishna there are three types of Бетрохит. Первое это Свагат Бетрохит. Свагат Бетрохит. Гат означает тело, а сва свой. God is the body, sva his own. Это означает, что в теле Кришны не существует разницы между органами чувств и самим Кришной. То есть все его чувства взаимозаменяемы. That there is no difference between the body of Krishna and Krishna himself, between his senses and him, or between his different senses. They are all self. They can perform the functions of each other. Но кто-то может сказать, вот у него все же органы чувств на своем месте находятся. У него уши, нос, рот, 10 пальцев, у них все свои функции. But some might say, but all the organs are in their proper places on his body, like ears are where ears supposed to be, nose is where nose is supposed to be, hands, he has 10 fingers, and they all seem to be doing what they usually do in other bodies. И выглядит так, как будто они отличаются. And just it doesn't seem like they can perform each other's functions, you know, it's you can clearly see they're different from each other. Ну, Брахма Самхите, Господь Брахма говорит: Ангани ясти сакалендри вриди манти пачьянти панти калаянти чирам джаганти ананда чимая саду свала виграхасия говинда мани пурушам там пампаджами. Он говорит, что все чувства Кришны, они взаимозаменяемы и способны выполнять функции один другого. И даже одно чувство способно выполнить функции всех остальных. But Lord Brahma in Brahma Samhita explains that all the senses of Krishna, they can perform each other's functions, can substitute for each other. Например, есть история знаменитая Сакши Гопала. Famous story about Сакши Гопал. Когда Господь Джаганнат пришел к царю Арисы и начал жаловаться, что я уже несколько дней голодаю. When Lord Jagannath was complaining to the king of Arisa, saying that for a few days already I'm starving. I haven't eaten anything. Потому что этот Сакши Гопал, когда мимо него проносят пуджари по отношению, он все съедает. Because what Сакши Гопал is, he's like, he's established there on the way where pandas carry my food to me, and when they pass by him, he just eats everything. So basically, he's eating with his eyes. Поэтому, пожалуйста, убери его. Get rid of him, please. Just move him somewhere else, so I can finally eat, get my food. Также можно понять, что Кришна не отличен от своего творения, например, Брахмандалилы. Also, Брахмандалила? Брахмандалила, когда Кришна ел грязь. Brahmanda God, Lila. Brahmanda God. It was Lila, no way. Also, in Brahmanda God, Lila, when Krishna was eating dirt, that's also... Krishna во Вриндаване не осознает своей божественности, но Ашварья Шакти всегда рядом. In Vrindavan, Krishna is doing his Narvat Lilas, he doesn't remember of his Bhagavata, but Ashwarya Shakti is always within him. И поэтому, когда мальчики пожаловались маме Ишоде, что он есть грязь, и она съел грязь, и она решила проверить, то Ашварья Шакти вмешалась, она подумала, что вот у меня появился шанс наконец послужить Кришне во Вриндаване, потому что Ашварья очень сложно проявить себя во Враже. Because when boys complained to Mother Ishoda that Krishna was eating dirt, and Mama Ashoda wasn't believing Krishna's lies, she decided to check herself, to look in his mouth, and Ashwarya Shakti realized that here's her opportunity to finally render some service to Krishna in Vrindavan. И поэтому, когда Кришна открыл рот, то Мама Ишода увидела все вселенные,
эту планету, эту Вриндаван, увидела себя, когда смотрит вот Кришне и так дальше, все как в зеркале, как в отражении. And then Mother Yashoda, she looked in the mouth of Krishna and saw all the universes, and then she saw planet Earth there and herself. Saw herself looking in the mouth of the Krishna, and it was like in the hall of mirrors, where you're just seeing multiple reflections of that lila. Таким образом, Кришна избежал наказания, и на этом примере мы можем понять, что в Кришне присутствует все творение. And Krishna avoided being punished by this good fortune, and in this lila it was demonstrated that the whole creation is inside of Krishna. Следующий аспект Гьянататвы – это Саджатия Бедрохит. Then another aspect, Саджатия Бедрохит. Это означает, что нет различий между Шри Кришной и тем, что находится в той же категории, что и он. There is no difference between Krishna and those who are in the same category that himself. Джати значит категория, а са собственная, та же самая. Джати is category and сва means his own. И имеется в виду Вишну Таттва, это его экспансии и аватары. We're talking about Vishnu Tattva here, expansions and avatars. Но кто-то опять-таки может сказать, вот Нрисимхадев, он и выглядит в точности как Кришна. Саджатия. And here somebody might again object saying, well, Нрисимха Бхагаван doesn't look very much like Krishna. Или Курмадев, Ваманадев, они все отличаются. Or Курма, Ваманадев, also they all look quite different. Но мы можем понять, что различия нет на примере Луны. We can understand about absence of difference using example of the Moon. Потому что Луна имеет различные фазы. Moon has different titis, different phases of the Moon. Вот как, допустим, вчера было полнолуние, и Луна выглядела круглой полностью. Yesterday there was full moon, and the moon was fully round. И дальше она будет уменьшаться до Амаваси, когда ее вообще практически не видно. And then it will change shape, it will look like more like a small, it will start becoming smaller until it will become a sliver, and then in Амаваси and the new moon you practically don't see the moon. И кто-то может подумать, что это все разные луны были. And somebody can say that these were completely different objects in the sky, that there wasn't the same moon. Потому что каждую ночь луна уже выглядит немножко по-разному. Because each night moon looks slightly different. И точно так же это касается экспансии аватар Господа. The same can be said in regards to the expansions and avatars of the Lord. Потому что в зависимости от того, сколько шакти Кришна вкладывает свои воплощения и с какой целью он приходит, эти аватары Господа могут выглядеть по-разному. So it all depends on the intention of the Lord, with which purpose he comes in a particular form, and also depends how much Shakti is present in that particular form of the Lord. Но нужно понимать, что это одна и та же истина. Сам Кришна, который принимает различные формы, чтобы явить свои разнообразные игры. But one should understand that these forms are not different from Krishna himself. It's just for the sake of different bilas and different purposes, he shows slightly different appearances. Oh, just as the moon is showing different degrees of Shakti, when Krishna shows different degrees of his Shakti, then he appears in different forms. It depends on how much Shakti he is manifesting. Такие формы зависят от Шакти. То есть луна, сияние луны, интенсивность, она разная. То есть как, сколько силы Шакти в этой луне, вот такая форма будет. То же самое с ипостасями Кришны, сколько Шакти. Количество Шакти определяет форму. И последнее, это Виджатия, Бетрохер. Это означает, что нет разницы между Кришной, материальной энергией и дживами. Отсутствует различие. Виджатия Бедрохит means there is no difference between Krishna, Maya and Jiva. И опять-таки можно сказать, что материальная энергия, она не той же природы, как у Кришны. But one could say that material energy is of different nature than Krishna. Материальные объекты не преисполнены ананды. Material objects don't have any ananda in them. А тело кажется живым до тех пор, пока только там душа присутствует. And the body is alive only while the soul is inside the body. Также мы знаем, что сама джива, она ану, бесконечно маленькая. We know that jiva is anu, it's tiny.
Господь Кришна – Випху, безграничный. The Lord is Vibhu, unlimited. Поэтому кажется, что есть различия между дживами и материальной энергией. And seems there are, one may think that there are differences between jivas, material energy, and Krishna. И Шрила Джива Госвами Пад объясняет в Бхагавата Сандарбхе, что Кришна обладает непостижимыми бесконечными различными качествами. And Jiva Goswami Pad Bhagavad Sandarbha explains that Krishna has unlimited, incomprehensible qualities. И тоже это можно понять на примере солнца. One can understand it using analogy of the sun. Потому что есть солнечное ядро, поверхность планеты, есть излучение, сияние солнца и отражение. There is actually the nucleus of the planet itself, the shining, the light that it emits, also there. И сварупу Шри Кришны его можно сравнить с ядром. Сварупа Кришна is like the nucleus of the planet, the actual поверхность. Солнце можно сравнить с обителью Кришны и с его спутниками, со своим окружением Кришны, среди которых он являет свои бесконечные игры. Surface is the dam of Krishna and his associates among with whom he shows he participates in the lilas. Солнечный свет сравнивается с дживами, бесконечными дживами. The light is compared with countless jivas. А отражение солнца сравнивается с материальным творением, как отражение духовного творения. Reflection is compared to the material creation. И Шрила Джива Госвами Пад объясняет. Экамэйва парамам татвам свабхава чинкта шактива сварупа тадрупа вайбхав джива прадхана чатурава тиштхе. Бхагавад Сандарбха Анучет 13. And you should learn Экамэйва парамам татвам. And that's the Анучет Бхагавад Сандарбха. Сурдамандал сурантарасти тхич тадбахигат татрашми тацпатичтаби рубена. Да, и Шрила Джива Госвами Пад говорит, что если существует что-то, что полностью зависит от своего источника и при этом не мешает наслаждаться своему источнику, это считается не отличным от своего источника. If something exists and doesn't comes from a particular source and exists but doesn't prevent its source from enjoying, it's considered to be non-different from its source. И мы можем видеть, что как живы, так и материальная энергия, они происходят от Кришны, они полностью зависят ему и не могут составить ему никакой конкуренции никогда. We see material energy and jivas are product of Krishna. Krishna is their source and they exist in full dependence from him and cannot contend with him in any way. И поэтому мы можем понять, что они полностью не отличны от Господа. And thus we can understand that they are totally non-different from the Lord. Это вот три аспекта того, что Кришна Двайгьяна Парататва и все сущее не отлично от него. Слагат Ветрохит, Саджатия Ветрохит и Виджатия Ветрохит. So thus I describe the three aspects of this Ветрохит. Замечательная Сиданта. And very deep. Очень глубокая. You should deliberate on these things. So, Mahaprabhu is quoting this verse, Vadanti tat tattva vidas tattvam yat jnanam adhvayam prameti paramatmeti bhagavan iti shabdate. Sutta Goswami is speaking. He said, Vadanti. Sutta Goswami рассказывает от Веданти. Tat tattva vida. He does not say, I know the truth. Он не говорит, что я знаю истину. He is very humble, he said, Tattva Vida, those persons who know the truth, Vedanti, they say. То есть очень культурно он выражается, он говорит, те, кто сведущий в истине, они говорят следующее. Tattvam yad jnanam advayam, that it is advaya jnanam tattva. Что? The principle of non-dual consciousness. Что высшая истина это advaya jnanam tattva, принцип недуального сознания высшего. Brahmeti paramatmeti bhagavan iti shabdyate means Iti is used like
In a quotation marks. Что слово идти указывает на кавычки. Chapyutai means that truth. Chapyutai is called or is named. Да, истина называется Brahman, в кавычках. Параматма and Bhagavan. Браман, Параматма и Бхагаван. Ну, как грамматические кавычки. Yeah. So, the question comes. If the absolute truth is non-dual, и если высшая абсолютная истина не дуальна, it is not two. То есть она одна, нет второго. It is one. Одна. Then why are you saying it's three? Brahman, Paramatma, and Bhagavan. Как вдруг три проявились, если она даже не дуальна, там двое не могут уместиться, то есть как тут Брахман, Параматма и Бхагаван. So it depends on the method of approach. Тут все зависит от метода, от подхода к познанию. The truth is one. Истина одна. But it is seen by different people depending on their approach to А ракурс восприятия разный у разных, в зависимости от метода, который они применяют для познания этой высшей истины. So first, Mahaprabhu is quoting the first verse of the Chatushloki Bhagavatam. Сначала Махапрабху процитирует первый стих из Чатушлоки Бхагавата. Aham eva svaiva grihnanyavyat sarasatparam pascharaham yaditascha yovisiseta sosnaham. Before the creation existed, only I existed. Кришна говорит, до того, как появилось творение, существовал только я. And after the creation was destroyed, only I existed. После разрушения творения существовал только я. Yo visishyaita sospaham. And in the middle, only I existed. И между всем этим тоже только я существовал. Идамни вишван бхагавани вейтаро. The Supreme Lord Himself is this creation. То есть это указывает на что Верховный Господь сам и является этим творением. Ива итара, and He's also different. Он и творение, и отличен от Него. By His Ачинтья Шакти. То есть своей непостижимой Ачинтья Шакти, Он един и отличен. So Mahaprabhu said, Say Krishna Prapti Hetu Tridvida Sadan Gyana Yoga Bhakti Tine Prataka Lakshan. There are three ways to approach the truth: Gyan, Yoga, and Bhakti. Махапрабху объяснил, существует три метода познания истины: Гьяна, Йога и Бхакти. So when a person approaches the truth through Gyan, then he realizes Brahman. Когда человек пытается познать истину с ракурса Гьяны, способом Гьяны, он познает Брахман. When he approaches it through yoga sadhana, he realizes Paramatma. Если он движется к цели методом пути йоги, то он осознает Параматму. And when he approaches through bhakti, he realizes Bhagavan. А если он приближается к высшей истине посредством практики бхакти, то он осознает Бхагавана. So the truth is one. Истина одна. But the experience is different depending on the approach. А восприятие разное, но субъективное восприятие разное, потому что оно зависит от подхода к познанию этой истины. In the drama called Shishupal Bhag, there is an episode where Krishna is in Dwarka. В драме, которая называется Шишупал Бхаг, там есть акт, в котором описывается Кришна в Двараке. And he sees a light in the sky. Вдруг Кришна видит свет в небесах. And everyone is wondering, what is that? И все думают, что это за сияние. And as the light came closer, he noticed that there was a form in it. То есть сначала он видит свет, потом он видит сияние приближается, он видит форму. And then when it came very close, he saw, oh, it's Narada Muni. А потом, когда приблизился, он увидел Нараду в этой ауре. So actually, it was always Narada Muni. But it was first experience, first like light, and then just the shape, and then. So in the same way, the absolute truth is one, but it is experienced by the path of Gyan as the light of Brahman, it is experienced by the yogis as the Paramatma, and it is experienced by the bhaktas finally as that is a complete realization by Brahman. То есть Кришна смотрел на сияние, вдруг стал различать контуры какой-то фигуры, и когда она приблизилась, он увидел, что это был Нарада Муни. То есть это всегда был Нарада Муни, только издалека он казался просто сиянием ауры. Потом проявились четкие очертания формы, потом они поняли, что это личность, которую он знает. И аналогичным образом, когда разные люди идут, применяют разные методы познания высшей истины, кто-то видит, познает только сияние безличностного брахмана, кто-то уже видит контуры параматму, а бхакты, они познают самого Шри Кришну, личность, верховную личность Господа. Oh, in the Nyaya school, the logic school, they say that when you see something, the first moment you see something, it's a raw
experience without being any awareness of the qualities of the thing that you have that you're seeing. В школе дня и логики считается, что когда вы что-то вот мельком видите, первое ваше впечатление это сырое, это такое грубое восприятие без всяких четких пониманий качеств или вы не разбираетесь еще что это. That is called nirvikalpa pratyaksha. Просто такое сырое восприятие объекта, nirvikalpa pratyaksha. Then your intelligence moves and perceives the jati, the category. Oh, it's a house. А потом разум быстро включается, начинает строить категории того, определить, на что вы смотрите, и тут же понимаете, а, это дом. So the movement of your buddhi, identifying the jati, the category, is called vikalpa. So that is called savikalpa pratyaksha. А вот это уже восприятие называется, вот это движение, действие разума, когда он определяет категорию того объекта, это называется vikalpa. Поэтому с викалпа, это восприятие называется савикалпа пратьякша. It happens so fast that you don't notice the nirvikalpa pratyaksha, you only experience the савикалпа пратьякша. Это происходит настолько быстро, вы даже не улавливаете вот это первое восприятие, где вы еще не понимаете, на что вы смотрите, потому что разум работает на таких скоростях, что вы только осознаете вот это савикалпа пратьякша. But the moon is like a Gautam, Gautam Rishi. They think very deeply and they have understood this. Moon? Great moonies, like Gautam. Великие мудрецы, такие как Гоутама, они вдумчиво разбирались вот всех этих функциях разума и нашего техники восприятия, и поэтому они вот выявили вот такие тонкости. So similarly, the absolute truth is just Krishna. But when you approach by Gyan, then you have a nirvikalpa pratyaksha. Just this experience, but without connecting or identifying any qualities, and that is Nirvishesh Brahman. So the experience of Brahman is the pratamik, it's the first experience of the absolute truth which gets stuck in the level of Nirvikalpa Pratyaksha. То есть тот, кто идет путем Гьяны, он начинает познавать высшую истину таким сыроватым, ну, неотшлифованным образом и видит только сияние бесконтурное. То есть у него нирвикалпа восприятия пратьякша высшей истины. Если он на этом тормозит, это все, что ему будет ведомо, то есть вот это сияние. And by yoga one can go further and realize Параматма. Йога позволяет зайти глубже и уже осознать параматму. There are three параматмас. Три параматмы есть. There is the Карнадакшая Вишну, Габрадакшая Вишну и Кирадакшая Вишну. Три параматмы. Mm-hmm. So, на которых. So. Yeah. That means that experience of Параматма is actually the experience of Bhagavan, but with anupadi. Вот эти восприятия параматмы это все-таки восприятие самого Бхагавана, но с вот этими упади наложенными. And that upadi, if the upadi is the gross upadi of the physical world, the virat, then you experience Kirdakshaya Vishnu, the Paramatma in every atom. Если упади это вират, это мир, вселенная, то вы воспринимаете Кирдакшая Вишну, то есть параматму в каждом атоме. If you experience Bhagavan, but with the upadi of the Hiranyagarbha, subtle elements. Если вы воспринимаете Бхагавана, но с упади Хираньягарбы, тонких элементов. Then you see, oh, it's Гарбхадакшая Вишну. Вы видите Гарбхадакшая Вишну. And if you see Bhagavan with only the upadi of the very finest cause. А если вы воспринимаете Дарискара Бхагавана с the subtle cause of the subtle elements. Упади, that is called кара. Наложение вот этого тонкой причины караны. Then you see, oh, it's Карна Дакшая Вишну. Вы увидите его как Карна Дакшая Вишну. But by bhakti you can see that same reality, but without any upadis. Sarva upadi vinira muktam tat parakvena nirmalam rishikena rishikesha sevanam bhakti uchate. Но бхакти дает другой ракурс восприятия, то есть другое видение, убирает все эти упади, вы видите уже Кришну в своем Бхагавана. So, без всяких этих скрытостей. In this way Mahaprabhu is explaining the truth is one, but the experience is different depending on the approach. То есть Махапрабху объясняет, что истина одна, а вот уровни, глубина постижения, познания этой истины разная в зависимости от практики, которая используется для познания. Mahaprabhu said, this bhakti has two types.
Vaidhi Bhakti and Raga Nuga. Махапрабху сказал, что бхакти существует две разновидности. Mm-hmm. Его Vaidhi и Raga Nuga Bhakti. No? Or we can say Vaidhi and Rag. Или можно сказать Vaidhi и Rag. So those who follow Vaidhi, they realize Vaikuntha. Те, кто следует путем Vaidhi Bhakti, они могут оказаться на Вайкунтхе, осознать Вайкунтху. And those who follow the path of Rag, they realize Krishna in Vrindavan. А те, кто идет путем Раги, они могут осознать Кришну во Вриндаване. Mahaprabhu is directly telling you cannot attain Krishna in Vrindavan without Raga Nuga Bhakti. То есть тут четко говорится в самом читании Махапрабху, что путь во Вриндаван закрыт без Рага Нуга Бхакти. So Mahaprabhu gave an example. Spoken by Shukadev Goswami after Shukadev Goswami had described how Madhya Shodra tied baby Krishna up for being naughty. Dhammadhara Lila. Dhammabandhan Lila. Приводит пример из Шримад Бхагаватам состояние мамы Ишоды после того, как ей удалось наконец-то связать маленького Дамодара Кришну. Shukadev Goswami said, Nayam sukapo Bhagavan Deinam Gopikasuta Gyaninam Chapavutanam Yatavakti Matamiha. Means that, oh, Krishna, who is Gopika Suta, the son of a gopi, that is, of Madhya Shoda, he cannot be attained by Jnaninam Chatmabhutanam Udehinam. He cannot be attained by those Dehinam who identify with the body. То есть, Шукадева Госвами говорит Гопика Сута, что сына Гопики, то есть мама Ешоды, сын, ее сына Кришна, невозможно познать тем, кто привязан к телу. Gyaninam, he cannot be attained by the gyanis. Также невозможно, гьяни не могут его познать. And that even means the devotees who have tattva-gyan. Даже те преданные, которые обладают таттва-гьяной. Who are in the mood of Aishwarya. Которые находятся в настроении Aishwarya. Devotees in Raga Marga also have tattva-gyan in their sadhak form. But when they're absorbed, they forget. То есть преданные в Raga Nuga Bhakti тоже в состоянии сознания садака присутствует таттва-гьяна, но они отпускают ее во время самадхи. Чатма-бхутанам. He cannot even be realized by his own Atma-bhut. Его невозможно постичь даже собственной Atma-bhut. That means Brahma has been born from his navel. Atma, Brahma это Atma-bhut Krishna, то есть он родился из пупка Кришны. Shiva is the Hariyar Ekatma, one with Hari. А Шива это Хари Хара Экатма, он един с Хари. Lakshmi Devi is his Swarupa Shakti in Vaikuntha. Lakshmi Devi это Swarupa Shakti Krishna на Вайкунтхе. But Nayam Sukapo Bhagavan Deinam Gopika Sutra. They cannot attain this cowherd boy. Они познать этого пастушка Кришну не могут. Yatha Bhakti Mataniha. Not in the way that Madhya Shoda. He is loving him as her own son. Уж точно не таким образом, как доступному Ишоде, которая любит его как своего собственного сына. So Mahaprabhu said, Vidhi Bhakti Parshadeya Vaikunthera Jai. By Vaidhi Bhakti you get a spiritual body in Vaikuntha. Махапрабху провозгласил, что посредством Vaidhi Bhakti, практикуя Vaidhi Bhakti, вы получите духовную сварупу на Вайкунтхе. So, if you have no interest in Raga Nuga Bhakti, если вас не интересует Raga Nuga Bhakti, then you will have four arms. То у вас будет четыре руки. Так и знаете. So then, Mahaprabhu said, devotees are divided into three categories. Махапрабху сказал, преданные делятся на три категории. Sarva kama va mokshu kama udaradi tive na bhakti yogina yajaita purusham param. That means, devotees who are akama, they have no desires. Первая категория преданных акама без каких-либо желаний. They are the best. Лучшие. Мокшакама. Мокшакама. Those devotees are, I'm suffering so much, Hare Krishna, Krishna, please help me. Те, кто уже так настрадались, они вот уже они служат Кришне, но с надеждой, чтобы он их уже из этих страданий забрал поскорее. Mokshakama, don't think Mokshakama means only I want to merge with Brahman. It means that you want to become free from any suffering at all. Mokshakama не значит, что они хотят слиться с Брахманом. That you are Mokshakami. Просто хочется, чтобы перестать страдать уже, настрадались. Because Srila Bhaktivinoda Thakur said, Tomara sevaya dukha yojato sayato parama sukhi seva sukha dukha parama sampada nashaya avidya dukha. Oh my Lord, as I am
engaged in serving you, whatever misery comes, whatever suffering comes to me, I accept that as the greatest happiness. Then why you say, Krishna, take it away? No, the devotee thinks that the suffering he faces while serving him is the greatest happiness. Бхактивинода Тхакур в своем баджане выражает следующее настроение. Говорит, Кришна, все неприятности, которые приходят, я испытываю в процессе служения тебе, я принимаю их как радости. Поэтому по факту такого преданного нет никаких страданий, как он может хотеть мокшакама, то есть чтобы его вызволили от этих страданий. So, акарма. Without desire, sarva karma, having all material desires. И сарва карма, то есть множество материальных желаний. Hare Krishna, Hare Krishna, oh Krishna, please, I want a Lamborghini. Хочу Lamborghini. So, and then those who want to get mukti. И есть те, кто хотят мукти. From any problem, either. So then, then Mahaprabhu, he said. Ajagala stananyai anya sadhan ateva haribaji bunimanajan. Here, Tivrena Bhakti Yogina Yajeta Purusham Param. An intelligent person will practice bhakti. То есть разумный человек будет практиковать бхакти. And the reason is that the all the other sadhanas, karma, gyan and yoga, they are called ajagala stan. That means the nipples on the neck of a goat. Aja means a goat, gala means neck, and stan means like the udders. You know, like cows have udders, the milk comes out. So on the neck of a goat. I'm just thinking things, how to translate it politely. Udders. The udders on the neck of a goat. Okay. Stan. Я поняла. Я оттягиваю этот момент. Значит, трезвомыслящий человек всегда выберет в бхакти, понимая, что все остальные практики карма, гьяна и йога, они как аджа галастан, как они как соски на шее козла. Because a person may think. Ну для дойки что? Oh, there's some odyssey on the neck of the goat. Кто-то может подумать, какое вымя там надо у козла на шее висит, надо подарить. What will happen? Nothing will come. Попробуйте подоить, ничего там у вас не получится. So every single practice, karma, jnana, yoga, they're all like that, useless. То есть все вот эти виды других практик, все остальные практики, и карма, и jnana, йога, вот так они бесполезны. Unless bhakti is there, they cannot give anything. Без помощи бхакти, без поддержки бхакти, они вообще никаких плодов не дадут никому. So an intelligent person will render service to Krishna. Поэтому разумный человек сразу решит, что лучше служить Кришне. Whether they want the fruit of karma, jnana, yoga, whether they want the fulfillment of material desires or to realize paramatma or get this yoga siddhis or liberation. То есть даже по расчету, даже если человек хочет другого, ему хочется там мистических сил йоги, богатством, кармаканды или какой-то гьяны все равно, или мокши, все равно он поймет, что самый быстрый и эффективный способ получить желаемое – это служить Кришне, совершать практику бхакти. So then Mahaprabhu gives an example. Затем Махапрабху приводит пример. Чатурвида баджанти мам джана сукритинарджана атоджи гьясо атати гьяни ча парабхитаршипа. Krishna said, there are four types of men who surrender to me. Кришна объясняет, что есть четыре категории людей, вида, которые предаются мне. Those who are suffering. Страдающие. Мокшаками. Мокшаками. Атарти, those who want money. Те, кто сарваками, хотят денег. And the gyanis. Сарва, это те, кто хотят. And jigyasu, those who inquisitive. Любознательные. And those who want to know the absolute truth. Те, кто любознательные, и те, кто хотят познать высшую истину. So all types of persons, for whatever motive, they worship Krishna. То есть неважно какие мотивации, но все разумные люди будут поклоняться Кришне. And then what happens? И что произойдет? Mahaprabhu said, Sadhu sangha kripa kimba Krishna kripai Kamadidu sangha chari shudhava. All of those who, persons who have ulterior motives, by the mercy of Sadhu Sangha and by the mercy of Krishna combined, then they give up Dusangha, all bad association, and they give up all their ulterior motives, and they also attain pure bhakti.
Кришна объясняет, что приходить изначально могут все с желаниями, со своими корыстными целями, амбициями, но когда они начинают практиковать по милости садху и по совместной милости Кришны и садху, их сердца начинают очищаться, эти люди расстаются с дурным общением, со садсангой, и тоже они кандидаты, достойные на то, чтобы обрести чистое бхакти. So to illustrate this, Mahaprabhu quotes this beautiful verse from the fifth canto. И чтобы проиллюстрировать эту идею, Махапрабху цитирует этот прекрасный стих из пятой песни Шримад-Бхагаватам. Satyam dishatatitam atitorinam naevatiduyat punatitayata Swayam vidate vajatam anichatam ichapitanam nijaparapalavam. It is Satyam. It is true that if a person worships Krishna to get some fulfillment of material desires, even though it's not in their karma to get that, but by worshiping Krishna for it, Krishna will give that, fulfill that desire. Satyam, это факт, что даже если человек поклоняется Кришне с какой-то корыстной цели, которую ему не полагается по карме получить, то все же благодаря бхакти он сможет получить это, исполнить свою мечту. You see, if you want something, you can try to get it, but if it's not in your astrological chart, it will not come. То есть, если по судьбе вам что-то не суждено, как бы вы ни пытались это получить, вы не получите, потому что вам не дадут. But here it's the satyam dishatatim atitorinam. If you do bhakti, then Krishna, he'll give whatever you want. Но Кришна может выдать что-то больше, чем вам положено по карме, если вы служите ему. То есть это подтверждается словом сатьям. But he'll give it such a way that you don't ask for it again. Но он это вам даст таким образом, что вы больше уже не попросите никогда такого. Не захотите даже. And then as you go on serving him. И вот так вот отдаст вам, а вы будете продолжать служить. In your heart, в сердце вашем, from the ahankar, from the false ego, из ложного эго, many desires are coming out. Выпрыгивают постоянные желания. So Krishna, ichapidanam, nijapadapalavam, if you're doing bhakti, that hole where all the desires are coming out, Krishna will get his lotus foot and put it on the hole. Там у вас из этих дырочек постоянно эти выскакивают желания, и Кришна, чтобы вам помочь, он своей лотосной стопой закроет все эти дырки, чтобы эти желания уже не лезли оттуда. Then the devotee is completely satisfied with the lotus feet. И тогда вам так хорошо. No more desires. И вот эта радость от прикосновения лотосной стопы Кришны к сердцу так радует вас, никакие же желания оттуда не лезут. So. His name is Hari. Его зовут Хари. So beautiful. Так красиво. This verse is describing how the path of bhakti, Atmarama verse, is so completely auspicious for everyone, whoever you are, whatever you want, just do bhakti. То есть Атмарама стих, он провозглашает превосходство бхакти, преимущество бхакти над всем, потому что, ну, кем бы вы ни были, чего бы вы ни хотели, просто практикуйте бхакти, и все будет хорошо у вас. Krishna is so kind, even if you have material desires. Потому что Кришна, он добрый, даже если вы идете к нему с мирскими желаниями своими. But he will come with his lotus feet and stop all your desires coming out of you. Он вам поможет остановить поток желаний, просто закроет дырочку своей ногой. And then your life will be completely successful. So be very fixed on the path of bhakti. Тогда ваша жизнь увенчается успехом, поэтому этот путь стоит того. So then, now, Mahaprabhu said, those who are on the path of Gyana, because he's going to speak about the Atmaramas, so they can be in the path of Gyana, or Yoga, or Bhakti. Махапрабху начинает объяснять разные практики, потому что Атмарамы могут существовать в разных путях, то есть и в Гьяне, и в Йоге. So, поэтому он объясняет сейчас в Гьяне. And Gyana Marga, there are two types. Два аспекта Гьяна Марга есть. Kevala Brahma Upasaka, those who are just worshipping Brahman. Kevala Brahma Upasaka. Кевала Брама Упасаки, то есть тех, кто исключительно поклоняется Браману. And the other is called Мокша Канкши, those who are desiring Мокша, liberation. И Мокши Канкши, те, кто жаждут именно Мокши. Now, the Brahma Upasakas have three types. Брама Упасаки, те поклоняются Браману, делятся в свою очередь на три категории. The Sadak, beginner. Начинающий Садака. Then, the
Brahmamai. That means he has consciousness has become absorbed in Brahman. Потом Брахмамай, тот, кто сознание достиг сознания Брахмана уже. And then the Prapta Brahmalai, that soul who has entered into Brahman. А затем Prapta Brahmalai, тот, та душа, которая уже слилась с Брахманом, вошла в него. So, now, Mahaprabhu says this verse, very beautiful. А затем Махапрабху цитирует этот чудесный стих. Бхактира свабава брахмавайте карья каршан дивья дея дия каре кристара бхаджан. It is the nature of bhakti. Бхактира свабав. Природа бхакти. Бхактира свабава. But if someone is any of these three types of Brahmopasakas. Если кто-то относится к любой из этих трех категорий Брахмаупасака. Brahmahaite Karyakarshan, that person will be attracted from Brahman, away from Brahman. Этот человек отвлечется, у него иссякнет тяга к Брахману. And Divya Deha Diya Karai Krishna Bhajan. Bhakti will give a Divya Deha, a transcendental body to that person. Bhakti даст трансцендентное тело этой личности. And he will engage in Krishna service. И задействует человека в служении Кришне. So then, Mahaprabhu is giving one, quoting one verse of Shankara Acharya. Mahaprabhu затем цитирует самого Shankara Acharya. Shankara Acharya is the guru of all the Mayavadis. Shankara Acharya это гуру всех Майявади. So in his commentary on Nishinga Tapani Upanishad, he said, Mukta apililaya vigraham kritva bhagavantam bhajante. Even liberated person who has merged into Brahman, vigraham kritva, attains a spiritual form, Bhagavantam, Bhajante, and he engages in the service of Bhagavan. Он комментирует Нарасимха Тапана Упанишаду. Шанкарачарья говорит, даже тот, кто слился с Брахманом, сможет получить духовное сварупу тела. So whether one is a sadhak or Brahmamai or even Brahma prapt. То есть даже тот, кто уже слился, вошел в Брахмана, у него есть возможность получить Prapta Brahmalai. He's merged into Brahman even. Даже что он вошел в Брахман. But it's possible by the mercy, a special mercy of Supreme Lord and His pure devotees, that even there he can get a spiritual. То есть даже уже находясь в той сфере, у души есть шанс по милости Господа и чистого преданного его как-то его оттуда извлечь, дать ему. So Shukadev Goswami. Shukadev Goswami, the four Kumaras and the Navayogendras are all examples of Brahmopasakas who attain spiritual forms. Shukadeva Goswami, четверо Кумаров и Navayogendры примеры вот этих Брахмаупасаков, тех, кто потом получил духовные тела. Now the other type of Gyani is called the Mokshakanshi, desiring liberation. А другой вид Гьяни, Мокшакангши, тот, кто жаждет освобождения, Мокши. He is also three types. Тоже проявляется, есть три категории таких. Мокшу, a conditioned person who desires liberation. Мокшу, обусловленная душа, которая жаждет освобождения. Jivan Mukta, he's in this world, but he's liberated, his consciousness is liberated. Jivan Mukta, тот, кто еще в этом мире воплоти, но уже освобожденная личность, сознание уже чистое. And Prapta Swarup, someone who has attained a spiritual form. И также Prapta Swarup, тот, у кого уже духовное тело. A Gyani who attained a spiritual form. Gyani, который получил духовное тело. So that Mahaprabhu gave evidence from Gita. Brahma Bhuta Prasanatma Nasochati Nakanshati Samak Sarveshu Bhuteshu Mad Bhakti Labhate Ishvaram. A person who first realized Brahman, later he becomes a pure devotee. То есть есть возможность вначале осознать Брахмана, потом стать чистым преданным Господа. То есть есть такой этап у некоторых. So then Mahaprabhu, he gives a beautiful example from Bilva Mangala Thakur's Krishna Kanamrita. И затем Махапрабху цитирует уже Кришна Канамриту Билва Мангала Такура. Адвайта вити патикарупасья свананда сингхасана лабдха дикша чатена кена пи ваям хатена даси крита гопа вадху витена. Bilva Mangala Thakur, before, he was a follower of
Shankaracharya's impersonalism. Изначально Биломангал Такур был последователем Шанкарачари. And he became very much worshipable for all the gyanis. И гьяни его уважали, он был таким достопочтенным членом этой ассамблеи гьяни. Адвайта Гьяни Патика Упасья, those who were on the path of Advaita Gyan, they used to worship me like a guru. Друзья признаются, что те, кто следовали путем Адвайта Гьяны, что они поклонялись мне как своему гуру. Because Swananda Sinhasana Labdha Diksha, I had attained Swananda, the joy of the Atma. Потому что я уже обрел Свананду, то есть радость Ананду Атмы. But Shatena came happy, one shot, one very devious boy. Но один озорник, один озорной мальчик. One very devious boy, Shatena came up by Amhatena by force. Силой вообще. The secret of Gopavadhu Vitena. He made me his maidservant. Заставил, вынудил меня стать своей служанкой. This very troublesome person who is always harassing the gopis in the kunjas of Vrindavan. Бесчинствующий Gopavadhu, the wives of other gopis. Который вечно не дает покоя чужим женам во Вриндаване. So this is a beautiful verse. Василий Билман Такур, telling his own life history. То есть это вот мемуары самого Биломангал Такура. Он рассказывается делится собственным опытом. I was Brahma Buddha Prasanatma. Со мной все было хорошо, Брахма Будда Прасанатма, я был Свананда, у меня было. But when I met with the pure Vaishnavas. Но когда я повстречался с чистыми вайшнавами. Then I forgot about Brahman. То забыл я, позабыл о Брахмане. And by force, the secret. This rogue, this rascal, was always teasing the gopis. By force, he made me into his dasi. Этот озорник, который вечно не дает покоя юным гопи, он силой меня сделал своей служанкой. Now, you may or may not have understood or realized what Mahaprabhu is saying here. Может, вы не понимаете вообще, о чем тут речь, о чем говорит Махапрабху. So Mahaprabhu is going to clearly spell it out. Если Махапрабху сейчас развеет все ваши недоумения, четко вам скажет, что он хочет сказать. He's saying here the verse is there. Вот этим стихом. Бхакта бале прапта сваруп дивья деопай Кришна гуна Кришна хе абаде Кришна пай. One who has attained his constitutional position, прапта сваруп, by бхакти бал, by the power of бхакти. Тот, кто обрел свою дивью сварупу, то есть трансцендентное тело, с помощью бхакти. Divya, he gets a very beautiful, shining, playful spiritual form. Получает прекрасное, сияющее духовное тело. And he becomes intensely attracted to Sri Krishna and serves Krishna's lotus feet. И привлекается, и у него появляется сильная привязанность, любовь к Шри Кришне и желание служить. Now I've put these two verses which are spoken, not quoted by Mahaprabhu, but Mahaprabhu's own words. То есть я совместил эти два стиха, это не цитаты стихов, а это именно то, что говорит Махапрабху сам непосредственно. Understand what Mahaprabhu is saying. Чтобы вы поняли, что хочет донести до вас Махапрабху. Many people are wondering. Многие люди думают. How do I get my siddhadeha? Это большая загадка для многих. Как получить свою сиддхадеху? And then some others who have mountains of intelligence. И другие, у которых вообще горы разума. Пророки будут мои гурдевы. What did Professor? Their intelligence is like a mountain. Гурдевы прямо горы ума у них и разума. That means they are foolish. Ну то есть полные глупцы. Foolish persons are saying. Глупцы говорят. Unless you go and get your Ekadas Bhav and Siddha Pranali and receive your Swarup from some person who's giving them out. То есть некоторые говорят, если пока вот ты не пойдешь куда-то, где выдаются Экадас Бхавы и не получишь вот эти Экадас Бхавы, свою Сидда Пранали. There's a sale on. Very low price. И там с дисконта можно получить на этой неделе Сидха Пранали. At the Swarupa Market. На Swarupa Базаре. So you can go there. And unless someone will give you this confidential secret information, then you cannot get a siddhadeha, a spiritual form. То есть некоторые говорят, ты свою сиддхадеху никогда не получишь, пока тебе кто-то не даст, не выдаст, не расскажет про твою сиддхадеху. Is it written anywhere in Shastra?
А подтверждение этому, этой идее в шастре есть где-то? No, because it's so secret. Нет, подтверждения нет, потому что такая тайна всех тайн. It's so secret that even when Chaitanya Mahaprabhu came to this world to give a Manjari Swarup, did not tell anyone. Нет, это такая тайна, что даже когда сам Махапрабху пришел дать возможность всем получить Манджари Сварупы, это не оглашалось и никак не объяснялось, потому что это реально такой секрет. Кришнадас Кавираджа Госвами said, by explaining the Atmarama Slok, Mahaprabhu has through the rays of its meanings dissipated the ignorance of the world. Кришнадас Кавираджа Госвами говорит, пояснив Атмарама Шлоку, Махапрабху рассеял тьму невежества в этом мире. What is Mahaprabhu saying here? Bhakti Raswabhav Divya Deha Diya. It's the nature of Bhakti to give you spiritual form. Махапрабху говорит, что это свабава бхакти, то есть это природа бхакти наделить вас духовным телом. What is Mahaprabhu saying? Bhakti Bale Prapta Swarup Divya Deha Pai. By the power of bhakti you get a Divya Deha. Далее снова он говорит, посредством силы бхакти вы получаете сварупу. So why are people saying, no, you have to go to the Swarupa market? А почему все настаивают, что можно только приобрести эту сварупу на рынке сваруп? So, the truth is that Mahaprabhu is explaining Atmaramas Chamuneo, that even great rishis who are liberated and in Brahman. Махапрабху объясняет Мараму стих, что даже просветленные, освобожденные личности, те уже души, которые оказались вообще в Брахмане, они совершают служение Кришне. So if you're in Brahman, how are you going to serve him? You have no arms and legs. Если вы в Брахмане, как вы можете служить Кришне? У вас там ни рук, ни ног нет. So the inner meaning of this verse, Mahaprabhu said, is that those Atmaramas and Munis who are liberated, who get mercy of a pure devotee, when they hear the holy name and the qualities of Krishna, the power of bhakti bestows upon them a beautiful spiritual form, Karavanta Hoitikim Bhaktim Itam Bhuta Gunahari, and they serve. So the implication of the verse is the power of bhakti bestows a swarup on all types of persons, including those who are liberated. То есть даже уже освобожденные личности в Брахмане, если они соприкасаются каким-то образом, то есть их касается милость чистого преданного или Господа, и они слышат святое имя или что-то о качествах Господа, даже они получают дивью сварупу, то есть духовное тело, и они могут служить Господу. So, if there's no bhakti bal, there's no power of bhakti in your heart, then even if someone describes everything about your swarup, you still don't have it. То есть вот это шакти. You have some words. Сила бхакти должна присутствовать в сердце. Если силы бхакти в сердце нет, сколько бы вам ни рассказывали там про все ваши кадашбавы и вашу описывали сварупу, все равно это ничего никуда не пройдет, потому что вы услышите все по-своему. If someone describes the exact amount of hairs on the head of your swarup, and also the length of each one, перечислят вам, but you still have nothing. Там вам можно рассказать, что у вас на голове. Unless there is bhakti bal, the power of bhakti. Столько-то волос, и они такой это длинные все эти волосы. Ну что вам это даст? Вообще ничего. Пока у вас нет силы, вот сварупа шакти, то есть силы бхакти вас, то это описание ни к чему. So, Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur said, those who have been serving and chanting Harinam deeply for some years, they may have some realization, bhakti bhava, by the power of bhakti. Then they may approach their spiritual master and discuss, and he may confirm that realization and refine it. This is the Ekadas path. It is not something imposed, superimposed. It's not something forced fed on the conditioned soul. То есть нужно понимать, что Акадаши Бхавы, это не есть что-то, что кто-то вам может дать или кто-то там в вас вложить. Это что-то должно изнутри проснуться, эти откровения, эти осознания. И Бхактисиддханта Сарасвати Такур говорит, если преданный много лет искренне повторяет Харинаму, служит Кришне, у него появляются какие-то мысли, какие-то идеи, какие-то первичные реализации, он может потом подойти к духовному учителю и сказать, вот у меня появляются такие откровения, вы можете подтвердить, что это не фантазии. И учитель тогда отшлифует, подправит что-то, пояснит, но это не что-то, что можно давать кому-то. So the role of the guru in giving this is actually only to confirm and to refine. That is called upasaka pariskriti.
The refinement of the conception of the worshipper. То есть что гуру делает под словом дает имеется в виду он отшлифовывает понимание упасака парискрити он просто перестраивает шлифует ваше понимание и может подсказать или исправить немножко то что вы там что-то не так поняли. But in some lines in some traditions. They, it became a fashion to give these things even to the very neophyte devotees. Но появилось со временем в некоторых традициях существовал этот ритуал того, что Сидда Пранали дает. Но потом это как-то стало все более доступно всем. То есть кто-то приходит с улицы и вот тебе твоя Сидда Пранали, вот ты кто. So it is not our intention to criticize those persons. То есть не входит в наше намерение критиковать вот эту. But one should understand it in the correct perspective. Но нужно понимать. В смысл этого Экадаш Бхавы. After Diksha, then you learn how to do archa and serve the deities. То есть когда ученик получает дикшу, получив дикшу, потом он учится арчане, как служить божествам. So when you are serving the deities, you don't give pranam inside the deity's altar robe. You give pranam outside. То есть когда вы служите, если пуджари идет на алтарь, он кланяется уже не в алтарной, а снаружи, за пределами алтарной. Пранама to Prakrista in the most excellent way. Na, Nivritti, give up. Ma, Ahammameti, the conception of I and mine. So it is as if you're leaving your body outside the deity's room and only your soul is going inside to serve. То есть вот это есть пранам, Прокриста Рупени самым совершенным образом на неврите вы избавляетесь от концепции Ахаммамети, я и мое, то есть от своего всех этих упадий материальных, ложного эго, и оставив вот это свое ложное я снаружи, уже душой входите, вступаете туда, божества. So, for this, you have to do Buddha Shuddhi. Для этого purification of your existence. Нужно совершить Buddha Shuddhi, so очистить свое бытие. The Buddha Shuddhi mantra is Naham vi pro na cha narapati na pi vaishana sudro naham vani na chikripiti no vanasto yatirva kintu pradyan nikala paramananda purnam pritabde gopi bhat patakamalayo dasudas anudasaha. I am not a brahmachari, grihastha, vanaprastha or a sannyasi. I am not a brahman, kattaya, vaisya or sudra. There is one endless ocean of nectar called the gopinas, the maintainer of the Braj Gopis, and I am his das only. То есть это концептуальное очищение себя от материальных ярлыков, то есть отрицание принадлежности к какой-то касте, какой-то варне, что я не браман, и не кшатрия, не вайшья, не шудра, и я не брамачари, не саньяси, не грихаста, не варнапраста, то существует одна прекрасная реальность Гопинат, и я слуга слуги слуги Гопинат. So to negate the material identity is the first aspect of Buddha Shuddhi. Вот первая составляющая Buddha Shuddhi, вот этого очищения своего сознания и своей реальности, вот это негация, отвержение всего, что. And the second aspect of Buddha Shuddhi is, according to Hari Bhakti Vilas and Bhakti Sandarbha, to think, oh, I am an associate of Krishna. А вторая это to have that ego, that abhiman. Дополнение к Buddha Shuddhi, это в соответствии с Бхакти Сандарбой и Хари Бхакти Виласа считать себя спутником Кришны. So to think I am an associate while one is doing the puja is that is aspect of the Buddha Shuddhi in Archan Mark. Это примерка на себя вот этого состояния, когда вы совершаете пуджу, что считать себя я спутник Кришны, вот это часть Арчаны. So the Buddha Shuddhi составляющая. When you do puja, there are so many mantras: Gopika, Brishrestane, Antikesi. И совершая пуджу, конечно. Oh Guru Dev, you are the maidservant of Radhika. Please give me the qualification to serve following you in the kunjas of Vrindavan. So the mantras actually guide one towards a particular abhiman. То есть мантры вот они шлифуют наше осознание себя. То есть медитация на гуру, что гуру ты приближенная служанка Шримати Радхики, надели меня квалификацией служить божественной чите в никунджах Вриндавана. Все это вспомогательные факторы, которые шлифуют наше сознание, чувство принадлежности. So this is why there is the tapa, udvapundra, nam, mantra, yaj, yaga,
The fifth aspect of Panchanga Diksha is learning how to do archan properly. Ядж — это пятая составляющая дикши, Панчанга Дикши — это учиться, как совершать арчану полноценно. So it's done with Будшуди. И это осуществляется с помощью Будшуди. Now, so what is happening these days, sometimes Guru is giving Ekadas Bhav, but this is like a detailed Будда-шуди. И часто, что сейчас в современности случается, гуру дает Экадаша Бхавы, но на самом деле это не что иное, как подробное вот это Будда-шудхи. So that is not that does not make you by receiving this. Now you can do Рагануга Бхакти. This is only Вайди Бхакти. Но это все равно оставляет вас в сфере Вайди Бхакти. It is the one of the Будда-шудхи is one of the aspects of Арчан. Потому что все равно уровень Арчана, не то что вам сразу вы наделены квалификацией, думаете, теперь я знаю свою сварупу, буду совершать Рагануга Бхакти. So, нет, это просто более глубокий вспомогательный элемент Будда-шудхи. If someone in our line is following Арчан properly, then they understand what type of their sambandha, what type of services to render, what mood to aspire for. So of the 11 bhavs, about 6 or 7 of them are already in a general way understood in our path. То есть в нашей практике те, кто грамотно совершает арчану, они уже знают там приблизительно 6-7 из 11 бхав. То есть знают самбанду, знают, в каком настроении мы служим Кришне, какие виды севы и так далее. То есть там уже многое понятно. What is yours is the name. Но то, что является вашим вечным именем, what is your complexion and your cloth like? Там уже какая у вас одежда и какой цвет кожи. This in our line is not given that. В нашей традиции. Realize something, and then later it can be confirmed by Guru. Это уже так не, об этом не говорится ученику. То есть вы должны делать свою домашнюю работу, духовно расти, и когда вы начнете это уже в трансе осознавать, тогда вы можете обратиться к Гуру за подтверждением. And that is traditionally in the line of the Goswamis, the actual Ekadas, real Ekadas Bhav. But what is being given today is just like a Будда-шудхи, actually. И вот это настоящая практика Экадас Бхавы в той форме, которую признавали и практиковали наши госвами. А то, что дошло до нас сейчас, это уже какое-то это отклонение в какой-то форме, это уже вот Будда-шудхи такая подробная. So if someone makes such a statement like, oh, without receiving this, then you cannot get in, go into Рагануга Бхакти. But if you receive this, then you can enter into Рагануга Бхакти. This is all ignorance. And the Atmarama Slok is rising like the sun to dispel all of this. Because Mahaprabhu directly explained here how one attains his Swarup. Поэтому так и относитесь, если вы слышите такие утверждения, что пока вы сейчас вот к моему гуру не подойдете и не получите Экадаша Бхаву, вы не сможете практиковать Рагануга Бхакти. Но как только вы получите вот Тасида Пранали, вы будете практиковать Рагануга Бхакти, понимаете, что это просто детский лепет. И вот эта шлока Атмарама, чему на ее, она как солнце всходит, чтобы развеять вот это невежество. So, what did Rupa Goswami, Sanatan Goswami, what did our Goswamis do? Чем занимались наши Госвами? Рупа, Санадна. Oh, we are exactly following them. То есть мы следуем их примеру, той практике, которую они показали. Шри Рупануга Гаудия Гуру Варга. Шри Рупануга Гуру Шриру Панога Гаудия Гуру Варга. Намо Бхакти Винодая Сатинананда Намине Гаура Шакти Супая Рупануга Варайате. We very strictly follow the teachings of Rupa Goswami. То есть для нас очень важно строго следовать учениям Рупы Госвами. So when Jiva Goswami was describing Будда-шудхи in Bhakti Sandarbha, he said it extends up to meditating on oneself as an associate of the Lord, but you should not think that you are one of the associates. Like Lalita, Vishakha, or Nanda, or Yashoda. То есть в Бхакти Сандарве, когда Джива Госвами Пад описывает вот этот процесс Будда-шудхи, говорит, что вы можете примерять на себя вот эту роль спутника Господа, но не надо определяться, там, приписывать себе какое-то уже четкое положение, что я там Лалита, Вишака или Нанда Махарадж. Because they are worshipable for us. То есть не вздумайте вот занимать положение тех, кто является объектом поклонения so для нас. So it will become a type of ahangrupasana, or identifying yourself with what is worshipable. Ахангра Упасана — это процесс, когда вы медитируете, отождествляете себя с объектом поклонения. То есть тоже путаница там. Now, the reason I am explaining this почему is because я это говорил? If
At the time of Rupa Goswami and Jiva Goswami, they were giving, your name is this, your service is this, your cloth is like this. Then why would Jiva Goswami say, you should meditate on being associate, but don't think you're one of those associates. Right? That means, that's the praman, that's the evidence that they were not giving to the neophytes in the stage of Archan all of these details of their identity. Understand? Почему я уделяю время вот это вот то, что Будда Шудхи, который объясняет Джива Госвами, потому что если бы в то время существовала практика среди Госвами давать всем Сида Пранали, Экадаш Бавы, то он бы не говорил, что на состоянии вот этой Арджуны Будда Шудхи не вздумай думать, что ты один из тех спутников. То есть считай себя спутником, и этого достаточно. То есть не существовало такой практики, такой традиции в те времена. So just take this very powerful ray of light from the verse Atmaramas Tumaneo. Negrant Apyarukame, Koravanta Hoitakim Bhaktim, Itam Bhutu Guno Hari means even what to speak of the sadhak in this world, even a liberated person by the power of bhakti, they serve the Lord. The implication is that bhakti gives them a swarup to serve the Lord in, because they already given up the material body. То есть примите в свое сердце вот этот лучик солнца от Марамас Чуманайо стиха, в котором объясняется, что что уже говорить о садаке или человеке в этом мире, уже освобожденная личность в брамане может служить Господу. А как она служит? Потому что сила бхакти наделяет эту личность дивья рупой. Сачинандан Гаури ки джай. Гаур Преманандэ. So we'll continue tomorrow morning and we'll try to finish the 61 meetings. Мы продолжим завтра утром, постараемся уложиться, услышать 61 значение от Марама Чуманайо.